Nama Shrishta Manamapi Shachi Putram Atra Swarupam Rupam Tasya Kracha First of all, I offer my sustanandhavat puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmatiya Paramaraditama Guru Pada Padma, Nitilila Parishta Om Vishnupad, Ashtotara Saptasvi Rupanuga Acharya Varya, Sila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего, я предлагаю свою шаштандандават пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя, Нитилилы Правишты, Ом Вишнупада, Штотара Шата Шри, Рупануга Чари Вари, Шилы Бхакти Веданты Нарайана Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev and to Srila Prabhupada
And to all of us, Vupano Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранаму лотосных стоп Парамгуру Дева Шрилы Прабхупады и всех представителей нашей лучезарной Шри Рупаноги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to the dear Vaishnavas and Vaishnavis. В завершение предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнаве. It is our indescribable and unlimited good fortune today that we are honoring the divine Vyasa Puja appearance day of my Gurudev. Nitilila Paristom Vishnupad Ashtotara Satasi Rupanu Gacharya Varya Сила Бхакти Веданта Нараян Госвами. Мы с вами неописуемо удачливы в том, что у нас появилась эта возможность собраться вместе, отпраздновать столетие, юбилей Веса Пуджи нашего возлюбленного Шрилы Гурудева, Шрилы Бхакти Веданта Нараяна Госвами Махараджа. Before I try and like a child with broken language also fail to properly glorify my spiritual master. First, I should delineate the meaning of Vyasa Puja. Перед тем, как я сделаю нелепые попытки, как ребенок, прославить моего возвышенного духовного учителя, сначала надо объяснить, что такое Vyasa Puja, подчеркнуть эту идею. Perhaps you know that Srila Vyasadev, he had divided the Vedas into four parts. Возможно, вы знаете, что Шрила Вьясадева разделил Веды на четыре. So his name is Vyas, the divider. Поэтому его и зовут Вьяс, тот, кто разделил. He had compiled the Puranas, the Upanishads and Vedanta Sutra. Он составил Пураны, Упанишады, Веданта Сутру. And the Mahabharata, and within that Bhagavad Gita. Махабарату, главой, которой частью которой является Бхагавад Гита. But still, his heart was not satisfied. Но все же Шрила Вьясадева не испытывал удовлетворения. Его сердце все равно было неспокойно. He took bath in the Saraswati River, in the Himalayas, in Badrika Ashram, very early in the morning. And he was sitting and thinking, oh, why am I dissatisfied? Однажды утром он вышел из своего ашрама, отправился к реке Сарасвати, принял омовение, сел и размышлял, в чем причина вот этого внутреннего неудовлетворения, которое я испытываю. And just then, at that time, he heard a sound in the sky. Вдруг он услышал звук в небесах. He saw, oh, Gurudev has come and gave dandavat pranam. Перед Шрилой Вьясадевом предстал Нарада Муни, его духовный учитель. Он тут же поприветствовал своего Гурудева дандават пранамой. And he did Guru Puja, as we have done Guru Puja. Guru Puja, подобно тому, как мы провели Guru Puja. And then he sat down with folded hands, ready to listen
to the instructions of his holy master. И смиренно присел у лотосных стоп своего Гурудева, чтоб внимательно слушать наставления, которые тот ему пытал. So, Narad Rishi chastised him. Narad Rishi тут же стал ругать ученика. Shishya means disciple, who is under shasan discipline. Shishya, слово shishya, ученик, происходит от shasan, тот, кого дисциплинирует. He said, Tatanyata kinchana yadvi bakshata pritakdrishas tatkrita rupa nama bihi na kachit kvapi chadushtita amati labeta vatahatam na rivaspadam. The meaning is this. Hey Vyas, oh, Vyasadev, whatever you describe which is separate from Krishna. О, Вьяс, послушай, все, что ты описываешь, что не связано с Кришной напрямую. Just reacts with the sanskaras in the mind, the expressions. Весь этот материал просто начинает прорабатываться, смешиваться с мирскими самскарами в уме. And agitates the mind. И вот эта информация начинает будоражить ум. If you speak any word which embodies pritagadrishya, that means the idea that anything is separate from Krishna. Любое слово, любая мысль, которая несет в себе идею притагдриши, отделенности от Кришны, чего-то, что не связано с Кришной. Then this vibration will make you have duṣṭita mati, restless mind, unsteady consciousness. Такие слова, такие мысли тут же начинают будоражить ум и создают duṣṭita mati, то есть плохое сознание, нехорошее, такой беспокойный ум. Then you cannot go in samadhi, into trance. А с таким состоянием сознания невозможно погрузиться в медитационный транс самадхи. You cannot realize your atma. И невозможно постичь свою душу. And the Supreme Lord. Невозможно постичь Верховного Господа. So, you become like a boat, which is just being blown around in the ocean. It has no steering mechanism. Ты превращаешься просто в лодку со сломанным штурвалом, которую носят волны в океане туда-сюда. We want to go directly across this ocean of material existence to Goloka Vrindavan. Наша идея в том, чтобы пересечь этот океан материального существования напрямую по самым коротким маршрутам попасть в Голоку Вриндаван. What have you done? In the Vedas you have spoken about karma, fruitive activities, how to go to heaven. А ты, Вьясадев, что наделал? Ты там рассказываешь людям в Ведах про карму, о том, как попасть в рай, как совершать ритуалы разные. You have spoken about yoga sadhana. Ты столько уделил внимания йога sadhana. You have spoken about gyan. Рассказал о гьяне. Trying to attain liberation. Попытках достичь освобождения. So you have made a big mistake. Ты плохо поступил. Джугупситам дама критам шашата свабава рактася махан вьятикрамаха. Ядвакхито дама титрастито наманьяте тася нирварнам джанаха. Very beautiful. He's saying, Jugupsitam dharma. This dharma that you have described. Narada продолжал. Вот эта дхарма, которую ты описываешь. Dharma, artha, karma, moksha. This dharma jugupsita. Contemptible, rejectable. Это что-то. Это дхарма, которую ты описываешь, что-то отвратительное вообще. Why did you do this? Ты зачем вот это все поведал? Mahan vyatikramaha. You've made a great transgression. Ну ты действительно нарубил дров. Why? Преступление совершил. Свабава рактасья. Because the people of this world, they're attached to their own idea. Ты оплошал, ты понимаешь, что люди, живущие в этом мире, они сильно привязаны к своим идеям. People are attached to their own way of thinking and their desires. Потому что у людей уже есть созданный образ мышления, их стратегия жизни, они к этому очень привязаны. So, if you tell them about worldly enjoyment, mystic powers, going to heaven, they'll think, oh, yes,
Если ты будешь рассказывать им о возможностях там хорошего материального наслаждения, возможностях попасть в рай, совершать какие-то ритуалы там или мокшу получить, то это привлечет их однозначно. То есть ты их сам искушаешь, а потом в их жизни появится вайшнав и начнет им говорить: забудьте об этих глупостях. Let go of all these external worldly attachments. А ну быстро откажитесь от этих мирских привязанностей. Then, на манете это садху, they will not listen to that садху. А люди уже не будут слушать этого садху. Because they'll say, no, I am following the Vedas written by Vyasadeva. Они начнут... He said right here about karma kanda. Люди не захотят слышать истину, потому что они будут ссылаться на тебя и говорить: нет, вот у Шрила Вьясадева написал, вот в раздел кармаканды ведической, я строго придерживаюсь его наставлений. They won't understand. Vedaista sarvam mahameva vedyo, as Krishna said, actually all the Vedas are only to know me. По сути, сам Кришна объясняет, что предназначение Вед — это познать его, а люди этого не поймут никак. So, Vyas, you have to write again. Так, Вьяс, придется тебе снова взяться за перо и писать. You should write another text. Dharmaha prajito kaita vatra paramoni matsaranam satam vejam vastavam matravastu shivadam tapatrayun mulanam srimad bhagavate mahamuni krite kimba para ishvara sadyo ridya varute trakriti bisu srusibit tachanat. Тебе придется написать новую шастру. You write a shastra which kicks out all cheating. Ты должен написать шастру, которая не оставляет никакого места для любого вида обмана. Гонит прочь все виды обмана. What is cheating? В чем заключается обман? What is duplicity? В чем заключается лицемерие? Everything. Все является обманом и лицемерием. Except for shuddha bhakti to Krishna. Все, кроме чистого бхакти Кришны, является полным лицемерием. So you have to write on this subject of pure bhakti. Ты должен изложить эту идею очень четко, написать шастру, посвященную чистому бхакти. Before you have written satyam bada dharmachara, tell the truth, follow your dharma. Раньше вот ты в предыдущих своих там произведениях писал там: говорите правду, делайте все правильно. But now you should say Чаджо пита пралада вибишана барта парат махатари гуру бали чаджо канта бража банита бая джага мангалакари. You have told before a boy should serve his father. Ранее ты рассказывал людям, что сын должен служить отцу. Now explain how Пралада Махарадж, he rejected his father, Хираньякашипу. Сейчас ты должен рассказать о том, как Прохлад Махарадж отрекся от своего отца Хираньякашипу. You have told the younger brother should serve his older brother. Ты учил того, как младший брат должен служить старшему. But for bhakti, Vibhishan rejected his elder brother Ravan. Ради бхакти Вибишан отказался, отрекся от своего старшего брата Раваны. Shastra said you should serve your mother. But Bharat rejected Kaikeyi. Шастра говорит, что нужно служить матери, но Bharat отрекся от Кайкеи. Shastra said you should follow your Gurudev. Шастра говорит, что нужно слушаться Гурудева. But if your Gurudev is bogus and not a pure devotee, also give him up. Like Bali Maharaj gave up Shukra Acharya. То есть гуру не является истинным гуру, и он идет против истины, то можно от него отрекся, как Бали Махарадж отрекся от Шукрачари. Oh, Браджагопис also, they left their husbands. Браджагопи ушли от мужей. For Krishna. Ради Кришны. And it was auspicious for the entire universe. Все сделанное ради Кришны всегда благодатно для всей вселенной. You should write all these things, Vyas. Vyas, давай пиши все эти идеи. You should write how the supreme truth is a very beautiful Gopal. Поведай людям о верховной истине, его прекрасном облике юного Гопала, пастушка. Although he is the controller of the whole universe, he is controlled by his mother, who ties him up with a rope for being naughty. Он властелин всей вселенной, он повелевает всем.
Но его мама подчиняет его себе, обвязывая его веревкой. Although he is Ajit, no one can defeat him. But when he is wrestling in the forest with his friends, Sridham can put him on the ground and defeat him. Несмотря на то, что он Ajit, непобедимый, непокоримый, когда он играет с друзьями в лесу, они борются, то Субал с легкостью может свалить Кришну, побороть его. He, whatever anyone has, he has given everything to everyone. He has no debt. But with tears in his eyes, he has prayed to Radharani, Na Paryam Neravadya Savyujam Swasadhu Krityam Vibhudayu Shapiva. Oh, Radhika, I can never repay your love for me. Все, что есть, у кого бы то ни было, дает Кришна им. У Кришны нет никаких долгов, потому что все принадлежит ему, но все же со слезами на глазах он признался Радхике, что он находится перед ней в неоплатном долгу. See, Krishna is full of Viruddha Dharma. Contradictions. Кришна полон противоречий, вирудха дармы. From the worldly point of view, these contradictions are absurd. С мирского ракурса эти противоречия не абсурдны. But you should realize it in samadhi. Но ты должен постичь их, находясь в медитационном трансе самадхи. So by the blessing of Narad Rishi, then bhakti yogena manasi samyak pranihite male yapasya purusham puna. Mayam chattada pasrayam. Sri Vyasadeva went into trance. And by the mercy of his Gurudev, oh, like a current, like a river, there was a flow of all the sweet pastimes of Sri Krishna going through his heart. Заполнили его сердце. And then what he realized, he wrote it down and it became Srimad Bhagavatam. И все, что он увидел в этом самадхи, трансе, он описал. И появился у нас Шримад Бхагаватам. So this is the meaning of Vyasa Puja. И в этом есть смысл, значение Vyasa Puja. We are worshipping Sri Guru. Мы поклоняемся Шри Гуру. Because he is sitting on the asan of Vyas, Vyasa asan. Он является представителем Шрилы Вьясадева. Он сидит на Vyasa асане, на асане Шрилы Вьясадева. And what Шрила Вьясадев realized, all the sweet pastimes of Sri Krishna, Sri Guru has realized those pastimes, and he is distributing them to the world. И все эти сладкие лилы Шри Кришны, которые узрел в трансе Шрила Вьясадева и осознал, Шри Гуру тоже осознал все эти лилы и щедро делится ими с миром. Шри Гуру has three qualifications. У Шри Гуру есть три квалификации. Two are external and one is internal. Три характеристики, две внешние, одна внутренняя. Тасмат гурум прападьета джигьясу сраям уттамам шабдей парича нишнатам брамани упашама сраям. So in this verse it has been told that one who is very eager to attain the ultimate auspiciousness and benefit of life should surrender themselves at the lotus feet of a spiritual master. В этом стихе говорится, что тот, кто стремится обрести высшее благо жизни, ему следует предаться у лотосных стоп духовного учителя. Such a guru, Shabde Paritanishnatam Brahmanupasham Astrayam, should be Shabde Nishnat. Guru. That means expert in all the Shastra, all Ved, Vedanta, Upanishad. Затем перечисляется квалификация Шри Гуру, что он должен быть знатоком Шастры, должен быть полностью сведущ в священных писаниях. And in our line, especially in Srimad Bhagavatam. И в нашей традиции особое место среди шастры занимает Шримад Бхагаватам. The Sandarbhas of Srila Jiva Goswami. Сандарбы Дживы Госвами. Бхактирасамрита Синду and Ujjvala Nilamani of Srila Rupa Goswami. Бхактирасамрита Синду и Ujjvala Nilamani Шри Рупа Госвами пада. Брихат Бхагаватамрита. Брихат Бхагаватамрита. Srila Sanatana Goswami. Санатана Госвами пада. Oh, and all the prayers of Rupa and Raghunath. И молитвы Шри Рупы Госвами и Шрилы Рагунатхи Даса Госвами. So Sri Guru should be expert. That means Guru должен быть знатоком.
not only knowing all these scriptures, but can explain in such a way that all sankshay, all doubt in the heart of the disciple is removed. Он должен не только досконально знать все эти шастры, все эти духовные произведения, но также он должен уметь развеять любые сомнения, изгнать любые сомнения из сердца ученика. And perfect in logic also. Шастра юкти сунипун. Шастра юкти сунипун. Гуру должен разбираться, может, должен примерять противоречия шастры, там, обладать шастра логикой. And Brahman Upashamasrayam. See, Guru should be in a state of peacefulness. И он должен быть умиротворенным. Because the senses are completely detached from external sense gratification. Потому что его чувства полностью отстранены от объектов чувственного наслаждения. No worldly desires and attachments. У него нет мирских привязанностей, мирских желаний. So these two qualifications are external. Вот эти две квалификации, они внешние. One may be expert in shastra, one may be very sober and sense controlled, but Parichanishnatam, Sri Guru should be Bhagavad Rupa Avibhavastu Aparokshanu Bhavena, have realization of the beautiful form, qualities and pastimes of Sri Krishna. Вот это очень важно понять, что два первых качества, они внешние, то, что кто-то может быть на таком шастре, разбираться досконально, он может быть умиротворенным, не привязанным ни к чему. Но очень важно, чтобы у гуру были осознание Кришны. Он должен видеть Кришну, он должен прямо. То есть он должен быть реализованным в садхана бхакти, бхава бхакти и в према бхакти. Otherwise he cannot give this to others. Иначе он не сможет это дать другим. Если он сам этим не обладает, как он может поделиться тем, чего у него самого нет? So this is the qualification of Sri Guru. Вот это квалификация Шри Гуру. And the qualification of the Shishya, Sachishya. А с другой стороны, квалификация Шишьи, ученика. Tasmat Gurum Prapadita Jigyashu Srayam Uttamam. He should be very eagerly inquisitive only about the goal of life. Ученик должен быть любознательным именно в сфере цели своего существования. If someone wants to know how to get money, how to get a very beautiful wife or husband and all these worldly things, then no need to come to Guru. There are many cheaters who are disputing these things. You can go and learn about these things from that, those persons. Если вам нужны деньги, там муж, жена, здоровье, там какие-то накопления, к Шри Гуру с этим нет смысла обращаться. Есть много шарлатанов, которые предоставят вам определенную плату, какие-то консультации, помогут вам в этих сферах жизни. If you have come to solve your worldly problems, then the door is there. Если кто-то из вас пришел сюда решать свои жизненные мирские проблемы, вон дверка, мы приоткроем ее, вы можете выйти и тихонько закрыть за собой. You can leave now, don't waste my time. Потому что тратить мое время не надо тут сидеть, занимать место, если вы за этим пришли. And if you only want the Nikunja Seva, loving service to the lotus feet of Radha and Krishna in the Nikunjas of Vrindavan, stay here. Остаться тут могут те, кого интересует исключительно Никунджа Сева, лотосных стоп Радхи и Кришны. This is Jigyasu Srayam Uttamam. Jigyasu Srayam Uttamam. Вот это есть высшая цель нашего существования, предназначение. So in Srimad Bhagavatam it is said, Uttamas Chinditam Kurayat Praktakaritu Madhyamaha Adamo Sardhya Kurayat Akartuc Charitam Pituhu. That the first class disciple understands the heart of Guru before he says anything, he understands what Guru wants, and he gives his life to fulfill that. Настоящий ученик, ученик первого сорта, он уже на одной волне сердца Гурудева. Он чуток, он знает еще. Гурудеву ничего не надо говорить, ничего просить. Он уже все знает, что надо сделать и когда, как угодить правильно. Then the middle level of disciple, he will carry out the instruction of Guru when Gurudev tells him. Ученик Мадхьям среднего уровня, он исполняет то, о чем его просит Гурудев. Гурудев сказал, сделай это, он сделает. And then the lowest, not the, Adam means lowest. Потом Адам. So he carries out the instruction of Guru.
but without any faith in it. А есть еще такая категория, где он будет исполнять наставления Гурудева, но без веры. Oh, why do I have to do this? И там будет еще пахтеть. Anyway, I'll do it, otherwise others will criticize me if I don't. Какой стати мне это дали задание? Ну придется делать, потому что иначе репутация испортится, другие будут говорить, что я нерадивый, ничего не сделал. He's not ecstatic, his hairs are not standing on end, saying, oh, if I will do this service, I will attain Radha and Krishna. То есть никакого энтузиазма там не наблюдается в таком ученике, там волосы дыбом не встают от радости, что ура, мне досталась сева, я буду с Радхой и Кришной. Because he's asrada. Такой он неверующий, Фома. Does not have faith. Нет веры. And the last one, he's not any kind of disciple. А последний это уже даже учеником не назовешь. Akatushtartampitu means this person is. He does not carry out the Guru's instruction at all. Он вообще не слушается, он ничего не делает, что ему Гуру говорит. He is Akatushtartampitu means he's not even the son of his father. He's just like a stool came out of his father. Неприлично сказать, как называется такой ученик. Completely useless. Лолита говорит фекалии. Я бы сказала по-другому. Оставим на фекалиях. So, Srila Gurudev used to say that the Vyasa Puja celebration, the real Vyasa Puja is not just giving flowers and a big cake. То есть истина, надо понять серьезно, что такое Вьяса Пуджа, что нас... истина Вьяса Пуджа не то, что мы подбежали с горской лепестков и тортик испекли для Гурудева принесли. The real Vyasa Puja is to become Sat Shishya. Истина Вьяса Пуджа это самому стать, каждому из нас стать Сат Шишья, истинным учеником. You have heard the phrase Satguru, that means eternal and perfect guru. One has to become Sat Shishya. The eternal perfect disciple. То есть все знают идеал гуру, называется садгуру, да, но обратная сторона этой монеты это быть садшишья, должен быть достойным учеником. And no qualification is necessary. И для того, чтобы стать садшишья, нет необходимости ни в каких квалификациях. Only саралата и вайшнавата. Simplicity. Simply follow. Саралата. Простодушие, простота, открытость, просто вот следовать и все, ничего больше не надо. So when we give our pran, our whole life in the service of Gurudev, this is the real Vyasa Puja. И истинное празднование Вьяса Пуджи это когда мы посвящаем свой каждый вдох и выдох служению Шри Гурудеву. То есть всю свою жизнь отдаем на служение ему. Это и есть Вьяса Пуджа. Агья Гуру нам авичараниа. One cannot deliberate. Oh, should I follow this instruction or not? И надо размышлять, вот это Гурудев это сказал делать, это вот это надо следовать, а может этому не надо следовать. Or avicharana means I must deliberate on how to do it in the best way possible. Или другая трактовка авичарания, что нужно размышлять о том, как лучшим образом исполнить то, что повелел Шрила Гурудев. When Dasarath Maharaj requested his son Lord Ram to go to the forest, everyone begging, don't go, don't go. Когда Дашарат Махарадж повелел Раме отправиться в ссылку в лес, все стали умолять, останавливать Раму, умолять его, пожалуйста, не иди в лес. But Lord Ram said, Aham hi vachanat gradya, patayam api pavake, bakshayayam visham tikshnam madjayam api charnave. If my father, that means father is guru here, if guru will say, jump in the fire, и когда все умоляли Раму, не надо отправляться в ссылку, Рама ответил, если мне, то есть отец, гуру это одно и то же, то есть если отец говорит мне, прыгни в огонь, then without thinking, I will jump in the fire and it will be very cool and refreshing. Не задумываясь, я войду в огонь, и для меня этот пламя огня будет прохладным и приятным. If he will tell, drink this deadly poison. Если он мне скажет, выпей этот яд, then I will drink it, oh, like sweet rice, delicious. Я выпью, и мне покажется это нектаром этот яд. And if you will say, oh, jump in the middle of the ocean. Если он мне скажет, бросься в пучину океана. Then I will dive there without any fear. Без страха я нырну туда. So this is the quality of the satshishya. Это качество сатшиши, истинного ученика. Fearless. Бесстрашие. Bold. Храбрость.
Don't be intimidated by any threat of Maya, the material world. Нужно быть неостановимым, просто не страшиться никаких преград, которые может чинить Maya. If I will serve Gurudev, then how will I live? Вот это не надо так вот это. А если я буду служить Гурудеву, как я выживу в этом мире? How will I get money and food? Деньги, еда. And who will take care of me when I grow old? А когда я состарюсь, кто будет обо мне заботиться? The Maya is making all these threats. Maya. Don't serve Gurudev. Maya стращает вот с этими страшилками. Не надо служить. Otherwise I'll punish you. Иначе я тебе покажу. Are Baba Maya is already punishing you? Maya и так вас уже мордует по черному. Куда еще можно бояться ее больше? Что там бояться? Maya not punishing you? Кришна дас. Что вы думаете, вас уже Maya не наказывает? And if a person will surrender to their Gurudev, then what is the first symptom of bhakti? Klesha gni. The sufferings of the material world go away. Baba Maha Dava Gni Nirvarpanam. То есть, какой признак успешной садханы, когда кто-то предается гуру и служит, клеша агни происходит, все мирские страдания отступают естественным образом. Это побочное действие успешного практикуемого бхакти. If we want to know what is a perfect example of satsisya, bona fide disciple, then we look at the Gurudev. Because a sadguru means satsisya. Если вы хотите пример, who is a satsisya becomes sadguru. Если хотите пример садшиши, то вот посмотрим на Шрилу Гурудева. Это садгуру, потому что тот, кто является садшишей, всегда сможет стать садгуру. My Gurudev, he never wanted to listen to his own glories. Мой Гурудева не хотел никогда слушать прославления в собственный адрес. One time, one senior Vaishnava had composed a poem about Gurudev in his spiritual swarup. Однажды один из старших вайшнавов он написал поэзию о духовной сварупе нашего Гурудева. Many years, it was many years. Это было много лет тому назад. I said, can I read? No, you ask Gurudev. А я узнал об этом, он рассказал, что написал поэзию, я спросила, можешь мне зачитать? Он сказал, нет, сначала разрешение у Гурудева спроси, потом я тебе зачитаю. So we were on Parikrama and we were staying in one Dharmashala in the old days. И в то время мы были на Парикраме, и мы все ночевали в старой там Дармашале, общежитии. At Govardhan. На Говардане. 100 devotees, one rope in the middle of the room with saris on it. All the women sleep on the floor this side, all the men sleep on the floor on that side of the saris. This was very madhur parikrama. Такая очень сладкая мадхур парикрама, 100 человек, одна комната, повесили веревку, сари повесили, прабу на той стороне, мат один на другой, все на полу, сладко. One small room was on the side, I went into the room, I was alone with Gurudev. Гурудев жил в крошечной комнате, я зашел туда к Шриле Гурудеву, я там был один с ним. Gurudev. There's one poem, one devotee has written about your spiritual swarup. Can I read it? Я же сказал, Гурудев, один преданный написал поэзию про твою духовную сварупу. Можно я зачитаю эту поэзию? Gurudev at once was very much against it. Тут же Гурудев так скривился, как ему это была неприятная вообще идея. He did not want to hear about his own glories. Ему не хотелось слушать о собственной славе. At once he said, oh, why don't they write a poem about my Gurudev, Srila Bhakti Pragyan Keshav Goswami? И Гурудев тут же возмутился. Почему они не напишут поэзию про моего Гурудева, Шрила Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махараджа? How he was so bold. О том, как он был храбр. How he cut all the arguments of Майявадис и Кармакандас и Смарта и Сахаджия. Как мастерски, смело он обрубал все аргументы всех этих представителей ложных сампрадая, всех майявади. How he gave his life in the service of his Gurudev and preached the Manobishta, the innermost heart's desire of Chaitanya Mahaprabhu. Почему они поэзией не прославили то, как мой Гурудев посвятил свою жизнь служению своему Гурудеву и миссии Шри Чайтанья Махапрабху, исполняя Манобишту его? Oh, they should glorify this. Пусть лучше это прославят. Otherwise, in the future, all will become sahajya. Иначе, если будет продолжаться в этом духе, вскоре все в сахаджи превратятся. And taking bhakti very cheaply. Будут считать, что бхакти это что-то дешевое. So Srila Gurudev was very proud
of his Gurudev. Наш Гурудев очень гордился своим Гурудевом. That is a Shishya Abhiman. Это the ego of the disciple. Это Shishya Abhiman. Shishya Abhiman. Здоровое эго ученика, гордость своим Гурудевом. Heart is full of pride, not in himself, in Gurudev. То что вот это сердце просто выпрыгивает из груди от гордости, не о себе, а за то, что какой у меня возвышенный Гурудев великий. In the 1994. В 1994 году. It was Vyasa Puja of Srila Bhakti Prajna Kesava Maharaj. Мы праздновали учителя нашего учителя. And that means 26 years had passed since 1968 when Srila Bhakti Prajna Kesava Maharaj, that is Srila Prabhupada, Srila Prabhupada Sanyas Guru, who gave Gopi Bhav mantra to Srila Prabhupada. It was 26 years since he had become apricot, unmanifest from this world. То есть мы празднуем Вьяса Пуджу, но уже 26 лет прошло с года ухода Парам Гурудева Шрилы Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа, который был саньяс гуру Шрилы Прабхупады, дал ему Гопи Бхава мантру. And Gurudev said, 26 years have passed and Kali Maharaj has not been able to exert any influence on me. Only by the mercy of this Mahapurush. И наш Гурудева, прославляя своего Гурудева, сказал, 26 лет прошло, но Кали Махарадж не удалось никак повлиять на меня благодаря духовной силе этого Махапуруши. He said, glorifying his Gurudev, how bold was my Gurudev in service. Он был насколько смел, прямолинейный был Гурудев в служении. Perhaps you know, when Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur did the Navadvip Parikrama with 108 Mridanga players, with Chaitanya Mahaprabhu on riding on elephants at the front of the Parikrama party, and they came through all the Navadvip town, at that time Smarta Brahmins, Sahaja, Jata Gosai, Kast Goswamis, they attacked the Parikrama party and tried to kill the Srila Prabhupada and the devotees. Возможно, многие из вас знают историю о том, когда Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур организовал Навадвип Дам Парикраму. Там было 108 мридангистов, слоны, лошади, Махапрабху, божество ехал на слоне. Было очень много гостей в этой парикраме, и местные смарта-брахманы всякие, там сахаджи, они сделали заговор против Бхактисиддханты Сарасвати Такура, окружили преданных и стали там бросать камни, атаковать всех. So that island of Navadvip is Koladvip. И вот это было в старом Навадвип городе, а остров это Коладвипа. All the people living there were very offensive and very antagonistic and completely against Srila Bhaktisiddhanta Thakur. То есть там жило очень много злобных людей, которые не любили Шрилу Бхактисиддханта Сарасвати Такура, такие были неприятные личности. So Gurudev said that after Srila Prabhupada left this world, my Gurudev, he wanted to establish a mat. He could have established a mat anywhere. Where did he go? I'll go to Koladvip. То есть контингент там был неактив, там в городке. Но после ухода Бхактисиддханты Сарасвати Такура у Парам Гурудева Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа был выбор, где устроить мат, где открыть мат. Но он выбрал это место, Коладвипу, пошел проповедовать туда. Not like us. Не как мы. Oh, I want to go preaching in Sochi. Я хочу в Сочи поехать проповедовать. Maybe I can make one preaching center in Hawaii. А на Гавайских островах можно открыть проповеднический центр. No, the place which was the most dangerous, where the people were so against and everyone was antagonistic. He said, "Oh, I'll make a Martin Koladvip there." Он выбрал самое днище такое, вот это где жили такие. Он решил, я там открою мат и буду им проповедовать. This is called being bold and fearless in the service of Gurudev. Вот это смелость истинная в проповеди, в миссии Гурудева. So Gurudev said, "I bow down to that Mahapurush." И наш Гурудева сказал, я кланяюсь этому Махапуруше. So when the temple Koladvip was in constructed Devananda Gaudiya Math,
And it was the day of the installation of Radha Vinod Bihari and the opening ceremony. И когда наш Парамгурудев завершил постройку Девананда Гаудия Матха и наступил день торжественного открытия установки Радха Винод Бихари Божествам. So at that time, Srila Bhakti Pragyan Keshmach thought, oh, I should invite some dignitaries, important persons to the opening ceremony. Парамгурудев подумал, наш дедушка Гурудев, что надо пригласить всяких випов местных на эту торжественную церемонию. So, at the time of Prabhupada Bhaktisiddhanta Sutakur, there were many scholars, famous scholars in Bengal, who were opposed his teachings. Во время жизни Бхактисиддханты Сватхакура было много современников, ученых в Бенгалии, которые были очень толковые, то есть философы, ну, такие хорошие ученые, но они все враждебно относились к Гаудия Вайшнавской философии, они не признавали ее. Like Бомбенду, like Тарка Видьянидхи. Тарка Видьянидхи. Like Vedanta Shekhar. Vedanta Shekhar. Vidya Varidhi. They were very much against Prabhupada. Но when они, Prabhupada was in this world. Когда Шрила Прабхупада был на земле, они враждовали с ним, то есть не признавали его философию. So when Srila Bhakti Pragyan Keshamaraj was thinking of the list, who can I invite to the opening of the temple? He said, okay. Бомбенду, Тарка Видьянидхи, Vedanta Shekhar. И когда Парамгурудев Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж составлял список випов, которых он хочет пригласить, конечно же, он припомнил всех этих ученых и решил пригласить их. And he seated them as the guests of honor with the table and chair there in front of the deities. Усадил их там прямо перед божествами за стол, там высадил. And then he was speaking, and after some time, he invited them one by one to speak about Srila Prabhupada. Вначале сам выступил, а потом стал их просить. А теперь вы скажите пару слов о Шриле Бхактисиддханте Сарасвати Тхакуре. Вы прославьте его. One by one, they got up to give their speech. Один за другим они вставали, чтобы речь дать всем присутствующим. They said, when Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur was in this world. To be honest, at that time we could not recognize him. И каждый из них что-то говорил в стиле: «О, когда Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур был с нами в этом мире, мы не понимали его, честно говоря». We confess мы каемся, that we opposed him very strongly, but now we understand. He was a great Mahapurush. Мы каемся, что мы не понимали его, мы враждовали с ним, мы были в оппозиции его идеологии, но сейчас мы должны признать, что он Махапуруша. At that time we did not understand his glories, but now gradually we are understanding. Вот раньше мы совсем не понимали его, сейчас потихоньку мы начинаем осмыслять его величие. Think about it very deeply. Вы вдумайтесь в это. How did they change? Что поменяло их сердце, ум, что? Что? It was a miracle. Это чудо было. But because Srila Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaj was completely surrendered to Prabhupada and serving him fully, he became the embodiment of his Guru's Kripa, his Guru's mercy. Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж так верно, усердно, искренне служил своему учителю, он стал его преемником, его милостью, он стал носителем милости Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Тхакура. So this satsisya is the embodiment of the mercy of the Sadguru. Satsisya, истинный ученик, становится олицетворением милости своего Садгуру. Understand the nature of this world. Поймите природу этого мира. In Bhagavad Gita, Sri Krishna said, "Icha dvaisha samuttena dvandvamohena Bharata sarvabhutani sammoham sarge yanti parantapa." Hey Arjun, all living beings are born into this world in illusion. Кришна объясняет Арджуне, а все живые существа воплощаются в этом мире в состоянии иллюзии. And they are bewildered by the dualities which arise iccha dvesha samuttena from desire and envy. Все живые существа, воплощенные в этом мире, они находятся в состоянии заблуждения
и попадают вот в это заблуждение, движимые желаниями и завистью. Вот эти два фактора сильно на них влияют: желание и зависть. Envy is the very nature of this material world, the opposite of love. Зависть — это корень материальной природы, материального существования. Это полная противоположность любви. In Sanskrit it's called matsarya. Матсария — это зависть на санскрите. Means like matsya, fishiness. От слова матсья — рыба, как рыбья природа такая. Because in the lake there are some small fish and big fish, and the big fish see the small fish and think, oh, he should not grow up to be a big fish like me, boom, and eat them. Это как рыбий менталитет. Вот рыбы живут в водоеме, в реке, и крупные всегда пытаются мальков там мелких съесть, чтобы те не выросли и потом не конкурировали с ними. Поэтому вот такая природа, что завидовать. So this is the nature of the material world. И это и есть природа нашего материального мира. All are just moving around, looking at each other. Как рыбы. То есть вы как рыбы в аквариуме смотрите друг на друга, так, я получше этого. Oh, look at her earrings. I have such earrings. Так, хорошие сережки, у меня таких нет. Only looking here and there and putting others down and becoming envious of someone more fortunate. Мы постоянно присматриваемся, рассматриваем, тут же там расцениваем как-то этот лучше, этот хуже, а этому лучше, значит, я завидую ему, я тоже так хочу хорошо жить. My heart is on fire. Сердце горит. Why is everyone respecting him and not respecting me? Вот мне не нравится. Вот ему все кланяются, мне не кланяются. Почему? Его уважает, меня нет. Ичча двоиша сумуттена дандва мохена барата. This is the bewilderment of duality. Only desire and envy in this material world. Sarva bhutani, every living entity is like this. Кришна сам объясняет, что каждое живое существо подвергается вот этому заблуждению, вызванному желанию и завистью. Вот все. So when a living entity can change and give up the enmity, the envy, then this is a transcendental miracle. То есть в меню у нас тут в жизни вот желание и зависть, и возможность измениться, вот, и проявить какую-то духовность, какие-то трансцендентные наклонности — это чудо. Just like Srila Gurudev gave the example, Sarvabhauma Bhattacharya, Aham Brahmasmi, I am Brahman. He was a Mayavadi. Даже Гурудева приводил пример Сарвабхаума Бхаттачарьи, который был Майавади, очень серьезным Майавади. Он гордился тем, что он Майавади. Пракашананда Сарасвати, also very fixed in Mayavadi, in personal philosophy, completely against Krishna. Пракашананда Сарасвати — еще один пример такого закоренелого Майавади, который не признавал Кришну. But by the presence of Chaitanya Mahaprabhu, they completely transformed and became free from envy and full of love. Но оказавшись под влиянием присутствия Шри Чайтаньи Махапрабху, они оба изменились полностью, то есть и преисполнились любви. This is a miracle. Вот это чудо. Walking on water is not a miracle. Ходить по воде — это не чудо. Flying in the sky is not a miracle. Летать в небесах — это не чудо. Taking the hearts full of envy of the conditioned souls and turning them around to Krishna and filling them with love, this is a real siddhi, real miracle. Истинная мистическая сила, сиддхи, истинное чудо — это взять черствое, закоренелое, материальное, каменное сердце и сделать его мягким и любящим Шри Кришну. Вот это чудо. So Gurudev said, I saw this Mahapurush, my Gurudev, how he could turn around the hearts of even the most antagonistic persons by the power, by the kripa invested in him by his Gurudev. И наш Гурудева делился своими воспоминаниями, своим восхищением в адрес своего Гурудева, как мой Гурудев творил чудеса. Вот он был носителем милости Бхактисиддханты Сарасвати Такура, и в его присутствии таяли самые черствые и самые атеистичные сердца. So this is the power of sadhu sangha. Вот в этом заключается мощь садху санги, сила садху санги. Don't come to a sadhu
Only to collect some information. Не приходите к садху ради, чтобы собрать какую-то информацию. Mm-hmm. I have my list of questions. Или сделали список своих вопросов. I'll get the answers and tell everyone else and impress them. Вот у меня столько вопросов. Сейчас схожу к садху, задам все вопросы, получу ответы, пойду всем ответы рассказывать, и все будут восхищаться моими знаниями. Then you are cheated and you have lost everything. Если у вас такое умонастроение, вы уже сами себя обманули, вам никто не поможет. Према бхакти джаха хойте авидья винашаяте. Према бхакти джаха хойте авидья винашаяте. From the Shuddha Vaishnav, my Gurudev used to say, prema atoms are coming out. Гурудева говорил, что атомы према исходят от чистого вайшнава. Prema bhakti jahoti. From the pure Vaishnav, the atoms of prema emanating avidya vinashayate, destroying all avidya ignorance. То есть чистый вайшнав источает из себя вот эти атомы премы, и они изгоняют все невежество просто. So this is the fact. Anantadev has said to Chitraketu Maharaj in Srimad Bhagavatam. Anantadev поведал Читракету Махараджу. Шабда брахма, парам брахма. Mamo Bey Shashwati Tanu. Very important. Supreme Lord said, I have two bodies. Верховный Господь сказал, что у меня два тела. Supreme Lord said, this is my one body, Parabrahma. Одно мое тело пред тобой. And my other body is Shabda Brahma. Второе мое тело это Shabda Brahma. Transcendental sound. Трансцендентный звук. Шабда Брахма – это мое второе тело. Тасмин махан мукардам марубис чаритра. When the sadhu is present, then Харикатха is flowing like rivers in all directions. Из уст саду Харикатха течет как реки во всех направлениях. And this sound is a Шабда Брахма. И вот этот звук Харикатхи из уст истинного садху – это Шабда Брахма. There is Archa Vigraha of Krishna and Шабда Арча also. То есть есть One Vigraha Krishna – божества, а также есть Шабда Арча. Вот эта звуковая вибрация – это тоже Кришна. Ванмайи Мурти – that means the sound deity. Ванмайи Мурти – то есть звуковая инкарнация. And when we listen to Харикатха, from the lips of a pure Vaishnava, then there's a pran pratishtha installation of the sound deity in our hearts. И когда мы внимательно, с уважением, любовью слушаем Харикатху из уст чистого Вайшнава, то происходит пран пратишта, установление вот этого божества трансцендентной вибрации в наших сердцах. I had experienced something. Я это испытал на себе. I remember the first time I did parikrama with my Gurudev in 1996. Я помню, в 1996 году, когда я прошел первую парикраму под руководством моего Гурудева, we came to Теракадамба. Мы подошли к Теракадамбе. Halfway between Radharani's mother-in-law's home, Yavat, and Nanda Bhavan, Nanda Maharaj's house. Теракадамба находится где-то посередине. Not Krishna's house. Между Ява, там, где находится резиденция Джатилы, свекрови Радарани, где живет Радика, и Нанда Бхавана, дома Нанды Махараджа. Oh, where Krishna, there Теракадамба in the middle, Krishna goes to milk cows in the morning, and Radhika, she walks by to have a sneak, steal a glance at the beauty of Krishna. Теракадамба – это место, где возможны встречи Радхи и Кришны, потому что Кришна выводит туда коров, доить их там, а Радика как раз проходит мимо по направлению Нандагауны и поглядывает на него. Рупа Госвами Бхат, he used to sit there in the Никунджас and chant. Рупа Госвами обожал сидеть там в Никунджах у Теракадамбы и воспевать джапу. And write his poetry. Там он писал свои поэзии. So in those days there was no construction there, it was forest. Все времена там были рощи, там не было никаких построек. And Gurudev was sitting under the trees of Akunji. И Гурудева in the dust of Braja. Сел под этими деревьями там в пыли Враджа. And smiling sweetly and glorifying Rupa Goswami. Сладко улыбаясь, Шрила Гурудева прославлял Рупу Госвами. He said Rupa Goswami's bhav was so deep when he was writing about Radha and Krishna's separation mood.
the separation from each other. When he wrote about this in his poetry, then all the trees here, they used to cry, and the leaves and flowers would fall from the trees. Гурудева рассказывал нам, что Бхава Рупа Госвами была настолько сильной и настолько влиятельной, что когда он писал, описывал лилы расставания, разлуки Радхи и Кришны, то все деревья начинали, все листья начинали осыпаться с деревьев, вся листва опадала, цветы начинали засыхать там. Because Vrindavan Dham is the Vishuddha Sattva Chinmay, transcendental, pure. Потому что Vrindavan Dham, он это живая дама, он Chinmay. And when Rupa Goswami used to write about the happiness of the meeting of Radha Krishna, then again new flowers would blossom on the trees around him. Но как только он описывал лилы встречи Радхи и Кришны, тут же свежие цветы начинали распускаться и новые листики появлялись на деревьях. And as he was speaking, I could feel in my heart as if I can see, oh, Vrindavan is transcendental. Rupa Goswami is here today and writing and crying. Когда Гурудева это рассказывал, я почувствовал, что я действительно понимаю, что Вриндаван живой, чин мой, и что Рупа Госвами вот сидит, плачет прямо сейчас перед нашими глазами, пишет свою поэзию. And I became breathless. Я прямо стал задыхаться, мне не хватало воздуха. And Gurudev smiled. And by his smile, he stole my heart and put it in his pocket. А Гурудева мило улыбнулся этой улыбкой, он просто похитил мое сердце и положил в свой карман и продолжил катху. So this is Shabda Brahma. Вот это Шабда Брахма. This is direct experience of Krishna and his associates. То есть это живая трансляция лил Кришны, его спутников. In Braja there's a saying, Pat Utei, Bale Utei. Во Врадже есть такая поговорка, высказывание. Parda means a curtain. Завеса. You know, if you go to the theater, you sit down. В театре, вы идете в театр там. And the orchestra, they're tuning their instruments. Там, дирижер там уже готовит все там, настраивает свои инструменты в этой. Then, when it's time for the drama to begin, then they begin to play the music and the curtain rises. Наступает время первого акта, оркестр начинает играть, и завеса поднимается. And behind the curtain there's another world and the drama begins. А там перед вами открывается совершенно иной мир на этой сцене за этой завесой. So Padutei Padautei means Padautei. When the Shuddha Vaishnava begins to speak Harikatha, the curtain rises and then you see the spiritual. То есть как только чистый Вайшнав the play begins. Начинает вещать Харикатху, тут же завеса поднимается, и вы видите духовный мир перед вами. This is Harikatha. Это и есть Харикатха. So Srila Bhaktivinoda Thakur has sung. Srila Bhaktivinoda Thakura поет. Vaishnava dekhiya haribo charane hridaye bandhu jai vaishnava dekhiya haribo charane hridaye bandhu jai vaishnava thakur prabhu ra kirtana vaishnava When will that day come? Когда же наступит тот день? When I am wandering in the holy town. Когда я буду гулять, когда я буду бродить по святой даме. Vaishnava dekhiya, and I see a Vaishnava. И узрею Вайшнава. Padibo charane, at that time I will fall at his feet. И я паду ниц перед ним. Hridaye rab bandhu jani, and know he is my Hridaye Bandhu, friend of my heart. Понимаешь, что это мой друг сердечный, это личность. Hmm? Who is your friend in this world? Кто ваш истинный друг в этом мире? It's my friend. Even your mother and your father. По-настоящему ни мама, ни папа. They try to love you. Они стараются, они действительно искренне пытаются вас любить.
мамы, папы. But they also give you pain. Но они и мучают вас тоже, много боли причиняют. Hmm? Only Gurudev, only pure Vaishnava is your Vidhai Bandhu, real friend of your heart. He can take away all your suffering in the ocean of endless ocean of birth and death forever. То есть родители пытаются любить, но от них тоже приходит много боли. Истинный любящий в этом мире это лишь Гурудев, потому что он по-настоящему может вызволить нас из пучины страдания. Бхуванайкабандху. Дать нам настоящую любовь. Бхуванайкабандху. In this world, you are my only friend. Гурудева, в этом мире ты мой истинный благожелатель, единственный друг. Happy birthday, Гурудев. С днем рождения, Гурудев. Gurudev is our friend. Why? Vaishnava Thakur Prabhura Kirtana. Because he teaches us how to engage in Harinam Sankirtan. Gurudev по-настоящему наш друг. Почему? Он учит нас как? Он задействует нас в Харинама Санкиртане, учит нас как петь Харинам Санкиртану. Oh, not only making a noise like the battle of Kurukshetra. Не шуметь там, как кастрюлями на кухне, как на битве Курукшетры. And jumping like monkeys. И не скакать, как мартышки. No, how? Following the mood of Chaitanya Mahaprabhu, Шикшастака. Гурудева учит нас, как погрузиться в настроение Шикшастаки, Шри Чайтаньи Махапрабху. Тринада писуни чайнатора писишна аманина манадейна киртанья садахри. Как проникнуться правильными настроениями. Being more humble than a blade of grass. Как проникнуться истинным смирением, стать смирением стебелька травы. Айинанда тануджа хинкарам патидамам. Вишамей бхавам будо, крипая тава пада панкаджа стита дули саттасам вичинте. Хей Кришна, you are the son of Nanda Maharaj. Кришна, ты сын Нанда Махараджа. You are Гопинас Радхаканта. Гопинат, Радхаканта. Радха Раман. Радха Раман. Бриндаван Бихари Лал. Вриндаван Бихари Ма. Гурудев gives us самбанда relationship with Krishna. Гурудева наделяет нас самбандой, отношениями с Кришной. And chanting, doing kirtan with самбанда гян, with a thick relationship with Krishna, that is called sankirtan. Kirtan with самбанда гян is sankirtan. А что такое санкиртан? Когда мы поем киртан, осмысляя самбанда гяну, санкиртан. То есть санкиртан это киртан с осмысленным осмысленной самбандой, отношениями с Кришной. So, this is the power of Sadhu Sangha. В этом заключается сила Садху Санги. Srila Raghunath Das Goswami had the association of Mahaprabhu Swarup Damodar Ramananda Rai. Srila Raghunath Das Goswami общался с самим Шри Чайтаньей Махапрабху, Сваруп Дамодаром, Рай Раманандой. Later, he had the association of Sanatana Goswami and Rupa Goswami. Позже он общался с Шри Рупой Госвами и Санатаной Госвами Падом. And because of this, his heart was burning in separation from the service of Radhika. И постоянно, вот благодаря этому общению, то есть Саду Санги, в сердце пылало пламя разлуки с Шримати Радхикой. Аша барара мрита синду мая и катантит кало мая ти гамита кила сампратам хи тванчат крипам мая видасаси най вакинней прана браджейна чабарору бакаринапи. О, Радика. For a long time in my life, I have been carrying a very heavy burden of hope. Уже так долго я несу эту ношу надежды. That one day I will attain your service. Ношу надежды того, что когда-нибудь мне посчастливится быть задействованной в твоем служении. But after long time, I am still unsuccessful. Но столько времени прошло, и я до сих пор, so мне до сих пор не повезло. If you will not sprinkle on me one drop of amrita nectar of your service, I cannot live for another moment. Если ты не прольешь вскоре хоть одну капельку нектара преданного служения севы тебе, то я умру уже. О, Радика, if you say to me, oh, you pray to Krishna, hey Krishna, Karuna Sindhu. Радика, если ты повелишь мне поклоняться, молиться Кришне, обращаться к Нему за милостью. Then I say, oh Radika, without your mercy, then there's no use to my residence in Braja, no use to my life,
And even I have no use for Krishna's mercy if you are not kind to me. Я скажу тебе, Радика, правду, что и без твоей милости жизнь во Врадже бессмысленна для меня. Все мое существование будет бессмысленным, и даже милость Кришны мне не нужна без твоей милости. Твои восьми, твои восьми, да дивами твоя вина, и ты викая деви там, намам чарам. Радика, I am yours, I am yours, I am yours. Я твоя, я твоя, я твоя, Радика. I cannot live without you. Please bring me to your lotus feet. Я не могу жить без тебя. Приблизь меня к своим лотосным стопам. How did Raghunath Das Goswami become like this? Каким образом Raghunath Das Goswami достиг такого уровня, таких бхав? This is the power of Sadhu Sangha. Благодаря Садху Санге, благодаря силе Садху Санги. If after associating with the Sadhu, you go away and think, I want money, I want a very palatial building, then you have not associated. То есть, если побывав в Садху Санге, пообщавшись с Садху, вы уходите, и ваш мозг заполнен мыслями о том, где бы раздобыть побольше денег, и хочется себе особнячок построить где-то там, значит, вы по-настоящему не общались с Садху. Садноти, садхайати, ити садху, who is practicing sadhan himself and who engages us in sadhana. Is called a sadhu. Sadhu это тот, кто сам практикует садхану и здесь вовлекает нас в практику садханы. And when some completely ga anugaman we follow that sadhu outwardly and inwardly, then it's called sadhu sangha. И как только мы начинаем полностью следовать за этим садху внешне и внутренне, вот это и будет садху санга. So try to fix your goal of life. Пожалуйста, зафиксируйте цель своего существования, своей жизни, этой. Once I was with Srila Gurudev in Marina del Rey in Los Angeles. Однажды я был со Шрилой Гурудевом в Марина дель Рей, Лос-Анджелесе. He called me into his room. Sit down. Зазвал меня в свою комнату, сказал сядь. If you want to glorify me, then just understand one thing. Он мне сказал, если ты хочешь прославить меня, пойми одну, усвой одну вещь. Анья билашита шуньям гьянакам аттинавритам анукульена кришнанушлям бхакти уттана. Уттана бхакти. Devotional service is beyond the tama, the darkness of this material existence. И произнес определение чистого бхакти. Чистая бхакти, она за пределами тамаса, вот этой тьмы материального существования. It is transcendental activity and transcendental emotions. Тама бхакти, чистая бхакти, это трансцендентная деятельность, трансцендентные эмоции. Which are meant exclusively for the happiness, the benefit of Krishna. Предназначены исключительно на благо Кришны. If you have a bottle with alcohol, I know you don't, but if it just it's an example, and you pour out all the alcohol and it's empty, but still there's some smell there. То есть, если вы возьмете бутылку там водки или чего-то вина, я знаю, что вы не пьете, конечно, но может помните или соседи у вас пьют, и вылейте все оттуда, да? И бутылка будет пустой, но все равно вы будете слышать запах алкоголя. So, in the same way, it's not good enough to give up all the worldly desires. Поэтому only there should not even be the smell of the worldly desires left in the heart. That is bhakti. Поэтому поймите, недостаточно просто избавиться от мирских желаний. Нужно изгнать даже вот этот запах остаточный из сердца, даже любых мирских желаний. Аня была что шумня. Полностью чистым сердце должно быть. So Srila Gurudev used to stress this. Fix the goal of your life. What do you want? Gurudev снова и снова напоминал нам всегда, говорит, зафиксируйте цель жизни, понимаете, чего вы хотите. To help everyone with this, every year, or several times every year, my Gurudev used to organize Dharma Sabha. И чтобы помочь всем, все время напомнить всем о смысле жизни, Гурудева несколько раз в год
организовывал всякие сабы такие. Дарма сабха means да, religious assembly. Духовные всякие такие мероприятия, ассамблеи. And he would invite all these scholars, Sanskrit scholars and philosophers and Vaishnavas, Gaudiya Vaishnavas and Vaishnavas of Vallabh Sampradaya and Imbarka Sampradaya, all the other Sampradayas also, to come together and have a conference. И вот на эти духовные ассамблеи Гурудева приглашал разных ученых, Вайшнавов Гаудия Сампрадай, также из других Сампрадай, то есть местных брахманов, то есть всех знатоков шастры и так далее. Много было разных гостей. So one conference that he did the same theme many times. И тематика одной конференции, вот такой духовной, повторялась снова и снова. What is the Pratipadya Vishay of Srimad Bhagavatam? Pratipadya Vishay Srimad Bhagavatam. То есть тематика снова и снова повторялась в нескольких конференциях. Pratipadya Vishay means what is the subject which is established by Srimad Bhagavatam? То есть суть Srimad Bhagavatam. В чем главная идея Srimad Bhagavatam? Вот это было на повестке дня обсуждения в этих ассамблеях. There are so many histories there. Dhruva Maharaj. То есть, если посмотреть на Шримад Бхагаватам, там множество историй разных личностей, персонажей Друва Махараджа. Do you want to have bhakti like Druva Maharaja? Вы хотите бхакти, как у Друва Махараджа? О, Амбариш Махарадж. Может, вы хотите бхакти, как у Амбариша Махараджа? О, Хануман. Или Ханумана. О, the Pandavas. Или как у Пандавов. О, Уддхав. Или бхакти, как у Уддхавы. And in this way he would stimulate, and all the sadhus and scholars used to speak. То есть Гурудев таким образом заводил вот эту тему и давал возможность выступить разным садху, разным ученым. Then Gurudev would establish Satyam Param Dhimahi. А потом Гурудева сам уже в своем выступлении устанавливал вот истинную суть Шримад Бхагаватам. The one subject, the singular purpose of Srimad Bhagavatam. Is Radha Dasya. И Гурудев снова и снова говорил, что исключительная, единственная главная идея Шримад Бхагаватам — это Радха Дасья, служение Шримати Радике. Чанмадьяся ятанбаяд итаратасчате свабьясварат тене брахма ридая ади кавее муянти ацурая. Тейджо вари мрдам ята винимайо ята трисагом рша дамна свина сада нираста кувакам сатьям парам димахи. Кувакам сатьям вибраджанте парам димахи. Actually, it should say go like this. But that word is missing because when Vyas was writing it, he was in so much ecstasy that he forgot to write. Одно слово там отсутствует в этой строке, потому что я сюда был в таком трансе, он упустил одно слово. I meditate on the beautiful shining absolute truth. Я медитирую на прекрасную сияющую абсолютную истину. What is that? Что это? Тейджо вари мридам ята. Тейджо вари. Тейджо means fire. Тейджо – огонь. Вари means water. Вари – вода. Мридам means earth. Мридам – земля. These three exchange their qualities. Эти трое обмениваются качествами. How is that? Как это понимать? It means when Sri Krishna places flute in the forest of Vrindavan. Это означает, когда Кришна играет на своей флейте в рощах Вриндавана. Then he is so beautiful. Он настолько прекрасен. That the fiery things like chintamani stones. Что то, что обладает, в чем доминирует элемент огня, например, камушки чинтамани. Like the moonshine. Луна, допустим, которая светится где тоже. Like the jewels in Krishna's ornaments, all with shining like fire. Самоцветы в украшениях Кришны, которые все сияют. But they become как огонь. Like earth, dull earth in comparison to the smita kirana sukarpure, the beautiful rays emanating from the smile of Krishna. Они становятся, они меркнут все. So fire becomes like earth. Тускнеет на контрасте с этой ослепительной жемчужной улыбкой Шри Кришны, и все становится, то есть огонь становится землей. And water becomes like fire. А вода становится как огонь. Just like the flames of the fire jump up. Когда язычки огня
прыгивают вверх. So when Krishna plays his flute, когда Кришна играет на флейте, the waves of Yamuna jumping up to catch the sound of the flute. Волны Ямуны тянутся, чтобы поймать звуки этой флейты, и становятся как язычками огня, прыгают вверх. And the earth becomes like water. А земля становится подобна воде. The stones on Giriraj Govardhan being the, by the touch of the sound of Krishna's flute, they melt and start flowing down and washing the trees down. Валуны на вершинах Гирираджа Говардана, они начинают плавиться и текут вниз, как вода, смывая там деревья и все под собой. This is not a poetic exaggeration. Это не поэтическое какое-то преувеличение. The Vrindavan is like this. Это природа Вриндавана, он живой. Because Krishna is so beautiful. Потому что Кришна настолько красив? No. Because when Krishna plays his flute, the prana in the heart of Radhika expands and expands, and the vibration of her prana is making the river jump, making the stones melt. Что это? Красота Кришны? It is the, that is called Yavadashray Vritti. The Yavadashray Vritti of Radhika's Mahabhav is doing everything due to the sound of Krishna's flute. So the Pratipadya Vishay, the subject of Srimad Bhagavatam, what is that? Oh, Radhika, I want to be with Dasi. Что же оказывает такое влияние на все эти элементы, на землю, на огонь, на воду? Это красота Кришны? Никак нет. Когда Кришна играет на флейте, это вызывает такие бурные эмоции любви в сердце Шримати Радики, что все вокруг начинает реагировать на это, потому что такие сильные вибрации исходят из ее сердца. Это называется Явадашрай Рити, что животные и неподвижные объекты, все начинает, камень начинает плавиться. Поэтому и это и есть суть Шримад Бхагаватам, Рада Дасим. Я, Радика, я хочу быть, я хочу, чтобы ты была моей госпожой, и я была твоей служанкой. So, was it correct? Yes. So, another subject, Gurudev used to make a Dharma Sabha. Еще иногда Гурудев задавал другую тематику Дарма Сабам. That is, for Srimad Bhagavatam, the Dharma Sabha would be for a whole day. But he would make another one, that is, what is the Avadan Vaishishtya of Rupa Goswami? The speciality of Rupa Goswami's contribution? 5 days. То есть, когда, every year. Когда Гурудев устраивал вот эти встречи духовные Дарма Сабу, они делились один день. Но когда Гурудева задавал тематику Авадан Вайшишти Рупа Госвами, то есть уникальность вклада, особенность Рупа Госвами, то этот праздник длился 5 дней, эта ассамблея шла, не один. And so many scholars would speak. Столько разных ученых выступали на этих встречах. Explaining different aspects of Rupa Goswami's poetry for 5 days. Кто-то о поэзии, то есть выбирали разные произведения Рупа Госвами. Вот это длилось всегда 5 дней. In the end, Srila Gurudev used to put the cherry on the top of the cake. И Гурудева всегда уже завершал вишенкой на этом тортике духовном. Сатойям навекша пурая майя мана даная. Вишантам стривешум субалас ридам варая гира. Идам тейса крута вачанам авадайо счалита ди. Скалата упаго упаправарам аваратсами кимам. Кришна, on his way to meet with Srimati Radhika, по пути на встречу со Шримати Радикой, he got diverted by some friends of Chandravali. Кришна так заблудился, его заблудили подружки Чандравали в другую сторону. Mm-hmm. And the news came to the Kunja of Radhika. А новости пришли в Кунжу Радики. And she became in Durjayman, unbreakable sulkiness. Радика так обиделась. Так обиделась, что уже все, уже такой нерушимый ман у нее возник. Сатхуям навекшапуна. So she called Rupa Manjari. Она подозвала Рупу Манджари. Krishna is shocked. That means someone who is very
Pleasant in front of my face, but behind my back he does unpleasing things. То есть он предатель, потому что в лицо он мне улыбается, все сладкий такой, а за спиной что мне вот такое устраивает. Сутоям на викшапуна. I don't want to see his black face here again. Вероломный, видеть его черное лицо тут больше в своей кунже я не хочу. I have my pride, my dignity. У меня есть чувство достоинства женское. How can he treat me like this? Как он вообще смеет со мной так поступать? So I want you to go and stand on the gate at the entrance to the courtyard of my kunj. Рупа, иди стань там у калитки у входа в мою кунжу. And watch out for him. И ожидай его прихода. If he comes, don't let him in. И не пускай его ни за что сюда. But be careful. Будь осторожна. Visantam Srivesham Suvala Suridam. Actually, she does not say the name Krishna. She calls him that friend of Subal. Радика так. Because he doesn't want to. Say his name. Она настолько разгневана на Кришну, она даже не хочет его имя произносить. Она говорит, это друг Субала, если он появится в моей кунже. Be careful, that friend of Subal, he may go to his cousin Kundalata and borrow some of her clothing. And try to dress up as a gopi to sneak into my kunj in a disguise. Будь бдительна, Руба, потому что, возможно, он прибежит к помощи своей кузена Кундалаты, переоденется в женскую одежду, попытается проникнуть в мою кунжу. Ни в коем случае его сюда не допускай. So if he comes, and if he speaks very sweet, charming words to you, by which he can even bewilder the mind of Lord Brahma. Даже если он будет заискивать тебе там лестными словами, которыми он может охмурить самого Брахму. Make your heart very hard and firm and tell him, Джай-джай, го-го. Ты держись и гони его прочь. Пусть убирается отсюда. Гурудев said, Гурудева сказал, Лалита and Вишакха, they have equal love for Radha and Krishna. Лалита и Вишакха, они самоснеха, у них равнозначная любовь к Радхе и Кришне. So, they may go on one side or the other side. Поэтому они могут принимать ту сторону Радхи, ту сторону Кришны. But Rupa Manjari, но Рупа Манджари, Radhika's maidservant, is Radha Snehadika. She has more love for Radharani than for Krishna. Она Радха Снеядика, она полностью предана Радхе, то есть всегда выбирает Радху. So Radhika trusts, I can trust you to guard the entrance to my kunj and not let Krishna here. Поэтому в таких ситуациях Радика знает, что можно поручиться, довериться Рупе Манджари, что она всегда будет защищать только интересы Радхи и не впустит Кришну, если Радика не хочет его видеть. So taste in bhakti is abhilas. Вкус в бхакти, он абхилас. Especially so hard abhilas. To have such close heart and friendship. Oh, Radhika can trust me. So hard abhilas. Вкус, что Радика может положиться на меня, Радика может довериться мне. So in this way, see, Srila Gurudev, he used to open out the beautiful specialities of Radha Dasyam and through the poetry of Rupa Goswami. И вот Srila Gurudev так сладко, он приоткрывал эти тайны перед нами, вот этой темы Радха Дасьям, служения Шримати Радике, и прославлял Рупу Госвами Пада. Not everyone can tolerate being close to pure Vaishnavas. Не каждому под силу перенести в состояние находиться рядом с чистым Вайшнавом. It's seen very often two types of people fall down. То есть часто два вида людей, которые не выдерживают, они падают. The pujari and Gurudev's close servant. То есть пуджари часто падают и приближенный слуга, то есть секретарь Гурудева, самый близкий слуга, это очень опасное положение, должность. Because some familiarity comes and it is really Krishna or not, and then some offenses are made. То есть возникает возможность, когда есть близость, опасность фамильярности, а когда появляется фамильярность, пуджари уже думает, ну может это Кришна, не Кришна, вот в служении начинают возникать аппаратхи, или если близко к гуру, тоже начинает появляться фамильярность, аппаратхи, и все, человек, пум. Yes, that's what I was going to say. Oh, sorry, I was reading your mind. So, ну вот да, пум, и все. Я перевела мысли, а не слова, я извиняюсь. So, if sometimes a disciple thinks, oh, if Gurudev is chastising me, иногда возникает ситуация, or strict with me, ученик, Gurudev is not, oh, my disciple, you are one. Кто-то начинает хорохориться. I will not serve Gurudev, he does not love me.
Иногда у учеников начинаются бзыки такие, вот они хорохорятся, что-то он строго со мной обошелся, что-то мне Гурудев не улыбнулся, а что это он меня журит так? Не буду ему служить, явно любви тут не хватает в нем, пойду искать любовь в другом месте. This is completely wrong. Это вообще... It is said that a Vaishnava is hard as a thunderbolt and soft as a rose. Говорят, что Вайшнав истинно, он тверже удара грома, молнии, и мягче лепестка розы одновременно с этим. But you have to understand, whether the Vaishnava deals with us hard as a thunderbolt or soft as a rose, both are kripa, mercy. Но так как в Вайшнаве нет дуальности, неважно, если Вайшнав жестко с нами обошелся или мягко стелит, неважно, это все милость. И когда Гурудев отчитывает, журит, или когда он что-то доброе нам говорит, и то это милость, однозначно. I'm remembering in 1997, we were on Parikrama in Varsana. Когда мы были с Гурудевой в 1997 году на Парикраме на Варшане. So Gurudev wanted to speak on some subject and he said, oh, Prem Prabhujan, stand up, explain this. Гурудев повелел мне рассказать что-то по определенной теме, которую он хотел озвучить. So I stood up. Я встал. Om Vajana Tivaranda Sajana Dana Sakya Chakshurun Militam Jena Tasmai Sri Gurave Nama. That I am a very junior devotee. Я сказал, я младший преданный. And no one wants to listen to me. Я сказал, я младший преданный, никто особого интереса не испытывает к тому, чтобы слушать меня. Everyone wants to hear from Gurudev, not me. И понимал, что все хотят слушать Гурудева, никто меня слушать не хочет. And I only know little something about this subject. И я очень мало знала об этой теме, о которой Гурудева хотел рассказывать. So let me quickly say it and sit down. Я подумал, чтобы долго не растягивать, так как никто меня слушать не хочет, я мало знаю, я быстренько сейчас скажу пару слов, кратко, и so сяду. I said, and quickly, and then Банджи-Гопу-Турбасак. То есть, быстренько сказал, и поклонился, и сел. Гурдева. Is that it? Гурдева сказал, и все. Yes, Гурдева. Да, Гурдева. You are useless! Какой ты бестолковый вообще. Я был в шоке. Ты вообще какой-то никудышный. And as soon as he said, you are useless! И как только он мне сказал, ты бестолковый. Then I felt in my heart, more and more Харикатха was coming. И тут я почувствовал, как какие-то новые это, волны Харикатхи появились в сердце. If he asked me to speak ever again, I will speak and speak and I will not stop until he's ringing the cartels. Я подумал, ну хорошо, вот еще раз, в следующий раз меня Гурудев вызовет, я не остановлюсь, я буду все рассказывать, что знаю, вот ему придется звонить в карателы, чтобы меня оборвать, а я не буду останавливаться. And the rest is history, you can see hundreds of videos. И с тех пор вы сами видите, сколько мы катхи уже у вас есть, сколько я нам наговорил. So, don't be upset if Gurudev is chastising you. Поэтому не будьте глупенькими, не обижайтесь, если Гурудев журит или даже ругает сильно. Радуйтесь. Everything the Vaishnava does, everything is only pure flow of mercy. Потому что все, что касается чистого Вайшнава, это... Kripa Sindhu Bhayavacha, ocean of mercy with many waves coming one after another. То есть Вайшнав, он океан милости, и там куча волн. То есть все, что бы он ни делал, это только милость идет к вам. So Srila Gurudev, he very often used to speak on the subject of Guru Nishtha. И Гурудев часто рассказывал о Гуру Ништхе. Вере в гуру, верности гуру. Ништа means loyalty. Ништа – это верность. Гуру ништа is the spine of bhajan. И в баджане гуру ништа является позвоночником. If your spine is healthy, you can run and jump. But if your spine has a small injury, then you become paralyzed and cannot move one step. То есть здоровый позвоночник – это залог здоровья и всего успеха, потому что вы двигаетесь легко, вы бегаете, прыгаете, что угодно. Любая трещинка, любое защемление там в дисках, в нервах – все, вы парализованы. So, when a disciple has a complete loyalty in all circumstances to Gurudev, then mukham karoti vachalam pangam langaite girim tamaham kripaham bande shri gurum dinatarnam.
Even a dumb person becomes an eloquent speaker, and a lame person can climb over Mount Everest. Когда у ученика есть в хорошем смысле слова слепая вера в гуру, безоговорочная, он летает, он немой там поэзию будет читать, хромой, там неходячий перебежит горы, потому что это гуру ништа, она все. And if there's a little disloyalty to Gurudev, then you can chant Hare Krishna, lax, lax, 64 rounds, 128 rounds, 192 rounds, 10 million rounds. And no realization will come at all. No bhajan at all. Как что-то порушилось, хоть немножко какие-то сомнения возгрызут по поводу гуру. Вот вера слабнет, все. Вы там хоть начитываете там по куче лаха в день, никакого прогресса уже не будет. Вы сломаны, и дорога оттуда уже только вниз. So Srila Gurudev used to give one example about loyalty. И наш Гурудева любил приводить один пример, иллюстрирующий верность. Бишджалапьяя вайшамбарута вайшамбарута Krishna disappeared from the Rasa Lila. Когда Кришна скрылся от гопи во время танца Раса Лилы, Брадзи гопи were weeping. Брадзи гопи разрыдались. Bhisha Jalapaya, O Krishna, you saved us from the poison of Kaliya. Кришна, ты же спас нас от яда Калии. Vyala Rakshasad, you saved us from the demon Agasura. Ты спас нас от демона Агасуры. Varshamaruta Tvayajutanla, you saved us from the rain and thunderbolts of Indra. Ты спас нас от ливней, который послал на врач Индра и удары молний. Marut, and from the whirlwind demon Trinavarta. И от спас нас от смерти демона Тринаварты. Varshamayatmaja, you saved us from Varsha means Aristasura. Спас нас от Аристасуры. And Mayatmaja, the son of Maya Danava, Vyomasura. И от Ямасуры, сына Майя Дановы. Vishvatobayat, from many dangers and problems you always saved us. Ты уберег нас от множества опасностей. What's the meaning? В чем тут смысл? The mood is, O Krishna, because you protected us again and again, so we develop trust in you. Что пытается выразить гопи, что они перечисляют вот все эти ситуации, как ты нас спасал и в этот раз, и в этот раз, и в этот раз. Мы стали доверять тебе, мы стали полностью открыты к тебе и доверчивы. So tonight, when you played on your flute and called us to the forest, because we trusted you, we ran away from our family members in the middle of the night to meet with you. И так как у нас уже появилось сильное доверие к тебе, сегодня ночью, когда ты заиграл на флейте, мы бросили все и убежали в лес к тебе. Because we knew that you would protect us. Потому что мы знали, что нам ничего не страшно, ты защитишь нас от всего снова. So we came here just to please you. Мы пришли сюда исключительно ради того, чтобы служить тебе. But now what has happened? А что теперь произошло с нами? You have disappeared. Ты просто оставил нас. So you have betrayed our trust. То есть ты предал наше доверие к тебе. You have become Vishvasghati. Ты стал Vishvasghati. This is a very heavy word. Это очень тяжелое такое веское слово Vishvasghati. It's very difficult for people today to appreciate it. В современном мире мы уже не понимаем ничего. Now anyone can go to church in front of the priest and all the family members. Do you accept this man as your lawful wedded husband? I do. То есть сейчас люди настолько легко бросаются словами, клятвами, там зашли в церковь, ну что, ты берешь эту женщину, там жены навеки вечные, там в страданиях, в печалях, да. Then a few years later, I don't. Пару лет прошло, не беру больше. Ну то есть уже все сейчас, что там, о чем тут говорить.
Now it's Kali Yuga. Everyone can be Vishwasgati, betraying the trust of others. Для нас это сейчас обыденное дело, то есть быть аж Вишвасгати, где мы всех предаем, всех кидаем, ну нормально Кали Юга. But gopis are saying in Vedic culture. Но в ведической культуре то, о чем гопи говорят, там контекст совершенно другой был. And more than that, in the realm of love. И не только в контексте социальном, а вот именно в сфере любви, вот эта концепция доверия. Then nishtha, loyalty, is the paramount. То есть самое главное в любви, вот это доверие, нishtha, верность. It is sacred. Это нечто святое. It's unspeakable, it cannot be broken. То есть это на таком высоком пьедестале стоит, это неприкосновенное, это нерушимое, это свято. Srila Gurudev gave an example. There was one great scholar of Purvamimamsa. Gurudev рассказывал об одном примере одного ученого, представителя течения Кармаканды Пурвамимамсы. In the 8th century, his name was Kumarilbatta. Kumarilbatta, он жил в 8 веке. So he was thinking, I want to establish the truth of the Vedas, but there everyone has become a Buddhist. И он не понимал, что происходит среди его современников, что все увлекались буддизмом, а он хотел донести до всех значимость ведических священных писаний, то есть доказать превосходство вед над всем остальным. But I cannot defeat them because I don't know their philosophy. Но он не знал философии буддизма, если ты чего-то не знаешь, трудно спорить с той стороной, то есть если ты не владеешь этими идеями, он был слаб в этом. Very long time before, in the 3rd century BC, one Buddhist emperor named Ashok, he established the Nalanda Vishwavidyalaya, a university of Nalanda. 5 веков до was very famous. Его жизни был император Ашок, который основал такую известную буддийскую школу, университет. So, Kumarilbatta, when he was young, he enrolled in that university to study Buddhism. И Кумарилбатта, он пошел в этот университет с целью изучить буддизм, чтобы он мог спорить с буддистами, доносить до них аргументы вед. He studied for about 12 years and became very had a great reputation there. То есть целых 12 лет он там изучал буддизм и уже прославился среди буддистов, то есть заработал хорошую репутацию знатока. Because his Buddhist teacher, guru, was very learned in the subject and taught him everything. У него был потрясающий преподаватель, буддист, и он обучил своего ученика Кумарилбатта всему, что сам знал. And then, in the end, then he cut all the arguments of that teacher. И то есть, закончив образование, потом Кумарилбатта смог уже спорить со самим учителем, своим буддистом, то есть опровергнуть все его аргументы буддистские. Even though Shankaracharya is credited with driving Buddhism out of India into China and other places, but actually Kumarilbatta was more influential in establishing the Vedic culture. Обычно успех изгнания буддизма за территорию Индии причисляется Шанкарачарье, но на самом деле более влиятельным в этом был Кумарилбатта. Это его заслуга большей частью. But at the end of his life, но к концу жизни one disciple of Shankaracharya came to challenge him to a debate. Один ученик Шанкарачарьи пришел вызвать его на дебаты, просить ему вызов на. But he found that Kumarilbatta had taken a big pile, and that is called tushanal, of rice husk. Но он его застал при странном, в странной ситуации. Он увидел, что Кумарилбатта, он собрал очень много рисовой шелухи, огромную гору рисовой шелухи. So rice husk, if you set it on fire, it's very hot, but flames don't come out. If you blow it, some flames will come, but it burns slowly and very hot. Рисовая шелуха горит очень медленно, она просто тлеет. Там огня нет, она тлеет, нагревается до высокой температуры, но пламени не видно. So to die by lying on the rice husk and setting fire to it is a very slow, painful death. То есть вы можете представить себе, насколько медленная и мучительная смерть просто сесть в этот тлеющую вот эту рисовую шелуху и там сидеть, пока вы не сгорите полностью. Это очень. So Kumarilbatta said, I cannot debate you. Now I am immolating myself. И когда пришел этот ученик Шанкарачарьи, он увидел, что Кумарилбатта сидит погребенный в этой куче этой рисовой шелухи, которая уже тлеет, горит. И он говорит, сейчас мне уже не до дебатов, я
ну, ухожу из жизни вот таким путем. But why are you burning yourself alive slowly and dying in this most painful way? Why? И гость был в шоке, он говорит, с чего вы решили вот таким жутким, болезненным, мучительным способом уйти из жизни? Почему вы выбрали этот путь? He said, it is a penance. Он сказал, это искупление вины, это наказание мое. Because I did something very wrong, which I regret. Потому что я поступил очень плохо, и меня терзает, вот, раскаяние меня терзает. My professor at the university was very affectionate and kind to me. Мой учитель, мой профессор в университете очень был добр ко мне. And he taught me everything he knew to the best of his ability. И он самым лучшим образом обучил меня всему, что сам он знал. But in the end, I was a Vishwasgati. I betrayed him. Но я предал его, я стал Vishwasgati. And then, when he was old and he died, when he left this world, he was very sad that one of his insignificant disciples had defeated him. Я причинил своему учителю сильную боль, и он умирал, разочарованный, расстроенный тем, что вот один из его учеников так, ну, поступил с ним, что он победил его во всех дебатах. And only thinking how he died so sad because of me, I feel great regret, so I'm doing penance for this. И я вот решил искупить свою вину, таким образом я каюсь, потому что просто сами мысли о том, как ему было больно в момент его смерти, вот это разочарование, вот это предательство с моей стороны, то, как это причинило ему боль, и вот эти мысли, мне настолько больно, что я предпочитаю вот такой выход из ситуации жизни, вот эту мучительную смерть. So on the one hand, nishtha, loyalty is such a great quality. And on the other hand, any lacking in the nishtha is such a terrible quality. То есть какое это великое достоинство, вот эта способность быть верным и преданным, с одной стороны, а с другой стороны, вот эта неспособность, вот эти предательства, вишвасгати, это что-то низменное, недостойное. Once Sanatana Goswami told Chaitanya Mahaprabhu, oh, I have a younger brother, you have met him, his name is Anupam. Санатана Госвами однажды сказал Чайтанья Махапрабху, о, Махапрабху, у меня есть младший брат, вы его знаете, Анупама. He was a devotee of Lord Ram. И он был бхактой Господа Рамачандры. So one day, myself, Санатана Госвами, and brother Рупа Госвами, we came to him and said, listen, Эйтей чангса калапамса Кришнасту Бхагаван Свайм. Krishna is the supreme personality of God, and he's so sweet, he's the origin of Lord Ramachandra. And we can give you mantra, and you should worship Radha and Krishna like us, and three brothers will worship Radha and Krishna together. И однажды я с братом Рупой, мы стали ему проповедовать, послушай, ты же понимаешь, что Рамачандра это всего лишь постать проявления Кришны, Кришна, ступ Бхагаван своем, Кришна, Верховный Господь, давай мы сейчас тебе дадим мантру Кришне, переставай поклоняться Раме, начинай поклоняться Кришне, потому что он и есть полное проявление. Выше Рамы, Рама Дваанса. So Anupam said yes, of course. Anupam сказал, да, конечно. But then the next morning he came crying. А на следующий день мы его зареванным увидели, он уже раз. He said, my dear brothers. Он сказал мне, дорогие братья. I don't want to disobey you. Я не хочу ослушаться вас. But I was awake the whole night. Всю ночь не мог сомкнуть глаз, у меня была бессонница. I have sold my head at the feet of Lord Ramachandra, and just the thought of taking it away is too painful for me. То есть я отдал свою голову, положил свою голову у стоп Рамачандры, и сама мысль о том, что я сейчас потребую ее обратно, буду сказать нет, я ухожу к Кришне, для меня это немыслимо. I will die first. Как я брошу Рамачандру? Мне лучше, мне легче умереть. So please give me an order that I can follow. Давайте вы что-нибудь другое придумайте, какое-то повеление, которое мне под силу исполнить вашу Then волю. Rupa and Sanatana embraced their brother. Oh, you have nishtha. Rupa и Sanatana обхватили Анупама, обняли его, сказали, вот у тебя настоящая ништха. You are glorious. Как ты удачлив. Ты. You have nishtha in your ishtha. У тебя ништха в твоего ishtha. When Mahaprabhu heard this story, he said, yes, yes, he was very enthused. История очень понравилась читание Махапрабху, вдохновила его. He said, the same thing happened to me and with my friend Murari Gupta. Он припомнил, а, то же самое произошло со мной и моим другом Мурари Гуптой.
So then Mahaprabhu said a very important verse. И затем Махапрабху произнес важный стих. Сей бхакта данья ейна чари прабур чаран. Сей прабу данья ейна чари ниджаджан. That devotee is very fortunate who can never give up his Prabhu. And that Prabhu is very fortunate who never gives up Nijajan, his own servant. И затем Махапрабху сказал, что тот Прабху удачлив, тот господин, который никогда не может расстаться со своим слугой, чрезмерно удачлив, и тот слуга, который никогда не оставит своего господина, он тоже неописуемо удачлив. That Prabhu is a fortunate. If his servant strays and goes away, he'll run after him and grab him by the seat and pull him back. Махапрабху сказал, тот Прабху, господин велик, что даже если его слуга попытается от него сбежать, он за ним вслед ринется, схватит за щеку и притащит обратно к себе. Не отпустит ни за что, будет бороться. So I have come. И я приехал сюда. I know. Я знаю, где ваша щека. Even some of my god brothers and god sisters. Я знаю, что некоторые даже мои братья в боги, мои сестры в боги, братья в боги. They become weak and start to float away in the ocean of material. За эти годы слабеют, слабеют, и куда-то там их уносит волна далеко на берег материального существования. First it starts with the small thing. No need to wear tilak. Начинается с мелочей. Вот тилаку не надо надевать. Зачем тилаку наносить? This shika looks funny, no need for shika, this is external. Странная так эта шика, лучше ее обрезать, лучше буду выглядеть нормальным. Это все равно все внешнее, что это шика. I can't remember Gayatri without wearing this piece of string. И вообще, зачем мне эта нитка висит там, мешает? Я же Гайтри могу без шнура пометовать. This neck boot, don't look so good with my shirt. Деревянные бусы, ну вообще не идут с галстуком и с моей рубашкой. Ну. Slowly, slowly, начинается все по мелочам. Gone. И кабум! Улетели. This is a very durbhagya, very the bad fortune. На самом деле это очень-очень грустно. То есть это такая неудача. Это надо быть, ну как же не повезло, что вот так. Дридакари дароны тайпай. Дридакари дароны тайпай. Hold on very tightly to the lotus feet of Gurudev. That is Nityananda Prakash, the manifestation of Nityananda Prabhu in this world. То есть крепче хватайтесь за стопы Гурудева. Гурудев это Пракаш, проявление Нитянанды Прабху в нашей жизни, в нашем мире. Поэтому изо всех сил держитесь крепче, не отпускайте. I saw with my own eyes. Своими глазами видел. How many years after Srila Prabhupada had left this world, many of his disciples had become weak and floated away. Видел, что происходило после ухода Шрилы Прабхупады, как за годы многие из его учеников стали слабеть, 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 отступать куда-то и постепенно исчезать из духовной жизни. That my Gurudev was Srila Prabhupada's first servant. Но мой Гурудева был первым слугой Шрилы Прабхупады. In 1946 году. Srila Bhakti Pragyan Keshav Maharaj introduced him. Oh, this is Abhay Charanavinda. He's a very high class of Vaishnava. He was a householder then. So you should serve him and learn from him. Потому что Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж представил Гурудеву Шрили Прабхупаде, в то время Шрили Прабхупаду звали Абай Чарана Равинда, он его познакомил, сказал, это великий вайшнав, поэтому при любой возможности служи ему. So relationship with the Diksha Guru has some formalities. В отношениях с Дикша Гуру всегда фигурирует, доминирует формальность. If Gurudev sits here, you have to sit down. То есть когда Дикша Гуру сидит на асане, мы сидим всегда ниже. But the relationship with the Shiksha Guru. Но в отношениях с Шикша Гуру. It is not so formal. Like it's like friends. Гораздо меньше формальности и больше близости, такой дружбы. So Srila Prabhupada used to go, oh. Нараяна Махарадж, как сидеть? И Шрила Прабхупада всегда призывал, Нараяна Махарадж, здесь сядь рядом со мной, обнимал его. And laugh and joke with him. Шутил like с ним, то есть как друзья, то есть тут гораздо более близкие отношения. He has written one letter. He said, the first time
Srila Bhaktisiddhanta Saraswati looked at me. Then I experienced the meaning of pure love. And the first time I saw you, I looked at you in the same way. Srila Prabhupada написал письмо нашему Гурудеву. В этом письме он написал, что когда Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур впервые посмотрел на меня, я понял, что такое истинная любовь. И когда я увидел тебя, я снова почувствовал эту же удивительную настоящую любовь. Увидев что? И я посмотрел на тебя этой же любовью. So Srila Prabhupada said, our love, our relationship is transcendental on the platform of Raga Nuga Bhakti. И сказал, написал, наши отношения трансцендентные, наши отношения на уровне Raga Nuga Bhakti. You can see the original letter. Оригинал этого письма есть. Has Srila Prabhupada written like this about anyone else? Кому-то другому Шрила Прабхупада такое писал? They were so close. When были очень близки. At first, Srila Prabhupada, when he took sannyas, my Gurudev made Srila Prabhupada's cloth. You know, you have to tear and make a door, coping, bahivas. Мой Гурудев утри и бахивас. Своими руками приготовил всю одежду для саньяс церемонии Шрилы Прабхупады. Все утарию там, дор, копину, все сделал ему. My Gurudev went to the marketplace in Mathura and bought the bamboo and cut it and bound it and made Srila Prabhupada's sannyas danda. Гурудев сходил на рынок в Матуре, купил бамбук, там все вырезал, обрезал и сделал саньясу, смастерил сам своими руками для Шрилы Прабхупады. He was the priest who did the fire sacrifice in Srila Prabhupada's sannyas ceremony. Сам же Гурудев наш и был жрецом в Яге, саньяс церемонии Яги. When Srila Prabhupada received Gopi Bhav mantra from my Param Gurudev. Это было, когда Шрила Прабхупада получал Гопи Бхава мантру от моего Param Gurudeva. So he was the first servant and also the last servant of Prabhupada. И мой Гурудев был самым первым слугой Шрилы Прабхупады и самым последним слугой. And when, because before Srila Prabhupada left this world, he said, I want you to help my devotees. Потому что перед уходом из этого мира Шрила Прабхупада попросил Гурудева, помоги моим ученикам. And also you should do my Antim Samskara Samadhi ceremony. И попросил нашего Гурудева провести все погребальные там самадхи ритуалы для него, все за последние. So when Srila Prabhupada went to Maha Samadhi and Gurudev had to write the Gopi Bhav mantra on the chest of Srila Prabhupada in Chandan. И когда Шрила Прабхупада ушел, вошел уже в нити Лилы Радхи Кришны, ушел в Маха Самадхи, то Гурудева на груди Шрила Прабхупада сандаловой пастой написал в соответствии с ритуалами и с правилами ритуалов Гопи Бхава мантру. After taking sannyas, Srila Prabhupada, he went to stay in his room at Radha Damodar. После того, как Шрила Прабхупада принял саньясу, затем он жил немножко в Мадхи, в Матуре, затем он переселился в комплекс Радха Дамодар, снял комнатку там. And my Gurudev always used to go there to give pranam to Rupa Goswami and see Srila Prabhupada. Мой Гурудева часто навещал Шрилу Прабхупаду, он приходил тогда поклониться Рупе Госвами Паду и затем проводил время в гостях у Шрилы Прабхупады. And they used to have Harikatha together for hours and hours. There at the lotus feet of Rupa Goswami. Прямо там, рядом у лотосных стоп Рупы Госвами Пада, Шрила Гурудева и Шрила Прабхупада много часов напролет обсуждали харикатху. Cooking together. Они готовили просад вместе. Srila Prabhupada used to roll the chapatis, and my Gurudev used to put them on the fire and puff up, and then they would offer them to Radha Damodar and take Mahaprasad together. Они в тандеме работали на кухне. Шрила Прабхупада раскатывал роти чапати, а Гурудева клал их на огонь, они вздувались, были готовы, он их перекладывал, предлагали там Радха Дамодару и потом почитали Махапрасад. So many years later, my Gurudev began to travel all over the world and he was collecting all those disciples of Srila Prabhupada who had become somewhat estranged from the society and those also were strong and looking for some bhajan shiksha, guidance in bhajan, and they all came to his lotus feet. Прошло много лет с тех дней, и наш Гурудев стал путешествовать по всему миру, и он стал активно помогать собирать вокруг себя всех учеников Шрилы Прабхупады, которые или затерялись в Майе, там отлучились как-то от движения сознания Кришны, или тех, кто
активно практиковал, но как-то засыхал без вдохновения, без подпитки духовной, и Гурудева стал активно помогать всем этим преданным дальше духовно расти. So one disciple Srila Prabhupada Gyandas from the Bhaktivedanta Institute, now he became Srila Bhaktivedanta Nemi Maharaj. И один из учеников Шрилы Прабхупады из Бхактивиданта Института Гьянадас, и сейчас он известен как Шипад Неми Махарадж. So one year on Parikrama, it was Srila Prabhupada's disappearance day during Kartik, and we're in Varsana. Однажды мы были на Варшане, это it was день ухода Шрилы Прабхупады, мы праздновали на Варшане. And Gurudev asked him to speak. Gurudev попросил его прославить Шрилу Прабхупаду. So he said, "Oh, Srila Prabhupada, he used to take the raw dough and roll the chapatis, and then give them to Srila Narayan Raj, and Srila Narayan Raj would cook them. They became pukka." Said, "So this is a nitya lila, eternal pastime, because I am like one raw chapati that Srila Prabhupada he made me in the shape, and then he gave me to Srila Narayan Raj, and now he's making me pukka." Когда Шрила Прабхупада и вы, Гурудева, вместе, вы, Шрила Прабхупада брал сырое тесто, раскатывал, давал вам, вы жарили эти чапати. Это лила вечная. Теперь я один из этих чапати, меня раскатал сырое тесто Шрила Прабхупада и передал вам. А теперь вы меня готовите дальше. Вот, говорит, вот эта лила продолжается. So this is a teamwork. То есть это работа одной команды. Шрила Гурудева, Шрила Прабхупада работает вместе. Guidance in bhajan is very important. Руководство в баджане неописуемо важно. If a person they have not realized Krishna. Если кто-то не осознал Кришну. Even they have some realization, but not fully mature. Может быть, какие-то реализации начинают приходить, откровения, но незначительные, какие-то мимолетные. Even after many lifetimes, it will be very difficult to attain Radha Krishna Nikunja Seva. Даже через много жизней может быть очень трудно достичь Никунджа Севы Радхи Кришны. Listen carefully. Внимательно услышьте это. Srila Raghunatha Swami said, Anarajya Radha Padam Bhojarenam Anasritya Brindata Vitapadankam Asambasya Thad Bhavakam Virajitam Kultaha Shama Sindhura Sasyavagaha. Where is the Shama Sindhu, the ocean of Madhurasa? Raghunath Das Goswami говорит, где Shama Sindhu, где этот океан Madhurasa, романтической любви расы. It is very secret, very confidential. Это сокровенное место, тайное. No one can find it. Никто его не разыщет. They don't know which step to make even in the direction. Как разыскать? Они даже не знают, в каком направлении искать, в каком направлении двигаться туда. Unless three conditions are fulfilled. То есть, чтобы даже начать искать, необходимо три условия должны присутствовать. First, anuradha radha padam bhojarenu. Есть три требования к тому, кто пытается найти этот океан. One must dedicate himself to the service of Radhika. Первое условие. Нужно посвятить себя служению Радхике. Anasritya bindatavi tatpatankam. One must take shelter of the dust of Vrindavan. Принять прибежье у пыли Вриндавана. Кришигард, Банкси Барт, Дир Самир, Нидуван, Сева Кунч, Радха Кунд, Шама Кунд. То есть принять прибежище трансцендентной пыли святых мест, братья, дамы. And still it will not be enough. Этого все равно не будет достаточно. One more condition. Еще требуется одно. Асамбассита бхава габира читан. Unless one engages in conversation, deep conversation with those sadhus whose chitta, whose hearts are immersed in Radha Krishna's seva, then you cannot even discover which direction to go to the ocean of Madhurasa. Человек даже не поймет, в каком направлении искать этот океан Мадхурасы, если он не будет участвовать в дискуссиях, в обсуждениях Харикатхи, садху. So Srila Gurudev, he said in Jagannath Puri one year,
Однажды Джаганатха Пуришила Гурудева сказал. For 40 years I have preached about Друва Махарадж, Пралад Махарадж. Гурудева сказал, уже в течение 40 лет я рассказываю о Друве Махарадже, Прахладе Махарадже, Париже Махарадже. I will speak on the service of Radha Krishna. Сейчас я буду рассказывать о служении Радхи Кришне. And those who will be with me in my final days, they will get it. И те, кто будут рядом со мной в мои завершающие годы и дни, они постигнут это. You see, from Guru we receive the Bhakti Lata Bija. От Гуру мы получаем Бхакти Лата Биджу. And by watering it every day, hearing and chanting, it begins to grow. Когда мы поливаем это семя бхакти, шраваной, киртаной, то есть мы слушаем харикатху, мы воспеваем, это бхакти лата биджа начинает прорастать. But we have to be very careful. Но мы должны быть очень осторожны в этот момент. Because the weeds of bad habits may also grow. Потому что одновременно с ростком бхакти латы начинает появляться сорняки тоже. So like a diligent gardener, you have to take out those weeds of Нишидача, Кути, Нати, Джива, Инсан, Лаба, Пуджа, Патистади, Джата, Упасахаган. То есть мы должны быть как внимательные бдительные садовники. Forbidden activities. Вырывать эти сорняки, запрещенной деятельности, the desire for honor of others. Желание почести в свой адрес от других. And worldly gain. Всяких мирских, мирской прибыли, желания. I remember once I was in San Jose. Когда я был в Калифорнии, в Сан-Хосе, Гурудева sent me preaching. Гурудева отправил меня туда проповедовать. So I was sitting more or less like this with devotees. И я сидел вот так с группой преданных, like с аудиторией. Я сидел вот так, они сидели вот так приблизительно. Giving a class. Давал класс. So then it was a big house, and the owner of the house, my god brother Subal Sakar, he called from the back of the room. Oh, the phone is ringing, it's Gurudev. So I don't have a phone, even till today I have no phone. This is not a phone. It's just for the temple. И Субал Сакха, хозяин дома, вдруг выбежал откуда из комнаты с телефоном, говорит, Гурудев звонит. Говорит, у меня нет своего телефона по сей день. Это не телефон в руках, это просто машинка, чтобы тампура звучит. You can have a phone or you can do bhajan, but you cannot do both. Вот выбор, телефон или bhajan. So I have no phone. У меня телефона нет лично, это правда. So, у меня есть. Subal Sakha. You have to call there because I'm so much anti. Сюда звоните, там воспевают. So, Subal Sakha came from the back of the room. Gurudev is calling on the phone. Subal Sakha бежит с телефоном во время катхи. Гурудева звонит. During the class. Это прямо in the middle of my class. Посреди класса, представляете? So he gave me the phone. Подбежал с телефоном, дал мне телефон. So I don't know how it works. А я не знаю, как телефон работает. And it's on speakerphone. А он был уже на спикерфоне на. Oh, pray, Prayodhan. Динамик. Все слышали голос. Я не знал, как это выключить. So Gurudev wants to speak to me privately. Так получилось, but it's on speaker. I don't know how it works. Я не знаю, как выключить этот динамик, потому что Гурудева хотел поговорить со мной лично, а все слышат его голос, а я держу этот телефон, не знаю, какую кнопочку нажать. The room is full of people. На громкоговорителе. А в комнате очень много людей сидят. Yes, Gurudev, Dandavat Pranam. Я говорю, да, Гурудева, Dandavat Pranam. My blessings to you. Мои благословения тебе. I want you to tell Harikatha to everyone. Я хочу, чтобы ты рассказывал Харикатху всем. Free of cost. Бесплатно. Distribute this treasure of Chaitanya Mahaprabhu to everyone and never ask anyone for any money. Отдавай, раздавай это сокровище Шри Чайтанья Махапрабху, никогда ни у кого не проси денег, ничего не проси у них. This katha is priceless. Эта катха бесценная. No one can afford it. Никто вообще ее себе позволить не может, ни, so ни по карману никому. Freely to everyone and never ask anyone for anything. Катха все равно им не по карману, поэтому просто щедро делись со всеми, ни у кого ничего не проси. Yes, Gurudev. Да, хорошо, Гурудев. My blessing to you. Благословляю тебя.
Чатан Гурудев. Спасибо, Гурудев. Все, Гурудев повесил трубку. I gave the phone back. Я отдал телефон хозяину. The whole audience, mostly, I have not been there before, that they did not know me. Аудитория была достаточно новой, потому что я до этого там не проповедовал, и Гурудева они не знали. But there and then, it was tangible, you could feel it. The Shraddha, the faith of everyone in the room, their faith in me and Gurudev, it became double at once. Вот тут же, вот так я почувствовал прямо как-то конкретно, что вот их вера в Гурудева, в меня удвоилась вдруг, что совсем что-то поменялось в них. And to this day I follow this. И по сей день я придерживаюсь этого принципа. Anyone here? Did I ask you anyone for anything? Я что-то у вас кого-то просил? No. Never. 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 But I have taken everything. Но все у вас забрал. Only taking like flowers. Все, как цветочки. And giving to Gurudev. Все, у вас забираю, Гурудеву отдаю. Сразу передаю. So labo puja pratistadi jat upasakagan. When you're doing bhakti, there should not be desire for anything worldly. If that desire is coming, take it out. То есть нужно быть осторожным. Бхакти начинает вот эта бхактилата. Росточек растет в сердце, но сорняки-то тоже сопутствуют любому растению. Надо быть внимательным. Если какие-то посторонние желания мирские появляются, то надо вырывать с корнем. Very often devotee's mind becomes filled with the mantra. Oh, money, money, brighter than sunshine, sweeter than honey. Просто очень часто вот преданных вселяется вот эта идея денежки, денежки, золотые мои денежки, вас бы побольше иметь. Вот это как дух какой-то в них вселился. If you want bhakti, don't think of these things. Просто вы поймите, хотите бхакти, забудьте обо всем остальном, не думайте даже об этом. What is the need? К чему оно вам? Gurudev has given mantra. То есть, если вы верите в сам принцип бхакти, Гурудев дал вам мантру. My Gurudev used to say that Lord Brahma, by the Kam Beach, that is by one syllable of the Kam Gayatri. No, by the shadow of one syllable of the Kam Gayatri, Lord Brahma created the whole universe. Гурудева наш объяснял, что Господь Брахма сотворил всю Вселенную, используя лишь Кама Бич, то есть один бич из Кама Гайатри, то есть одну частичку, и не то что с частичку, а бас, то есть как тень этой Кама Биджи, он сотворил всю Вселенную посредством своей мантры. If by the shadow of one syllable of Kam Gayatri, Brahma has created the whole universe, then what you need to worry about? Gurudev has given you the whole mantra. Если просто тенью слога 24 and a half syllables. Kama Gayatri, Brahma сотворил Вселенную, а у вас это целая мантра есть. Kama Gayatri, Gurudev дал вам всю мантру 24 слога. So if you are worried about worldly things, after receiving initiation, you are atheist. И если после получения атеизма вы продолжаете волноваться о материальном, значит вы полный атеист. После получения инициации. А я что сказала? После получения атеизма. Что? После получения атеизма. Наоборот, это ретроградный Меркурий. После получения инициации, если вы там что-то еще волнуетесь, вы полные атеисты, так и знаете. Excuse me, sometimes I have to give some chili in my lecture. Иногда мне приходится перца добавить в лекцию, простите меня. And black pepper. Черного перца, приправы, чтобы вам не скучно было. I remember once I had the fortune to travel with Gurudev in Australia. And we went to one town called Cessnock. Однажды в Австралии мы поехали в чеснок, а Сесной. Actually, wherever we went, Gurudev changed the names. In California, we went to Badger, he called it Braja. Мы поехали, Гурудев любил менять название. Мы поехали в Баджер, он сказал Браджа. Там не Баджа. And when we came to Cessnock, he said this is a Шешнаг. А там не Сеснок, а Шешнаг. So in the morning time,
Gurudev went on his morning walk. Утром Гурудева всегда выходил на утреннюю прогулку. With a group of devotees. И всегда его сопровождала группа преданных. And there was a field with some cows. Там было поле, луг, там паслись коровы. And as the group of devotees was approaching the field, then the cows ran away. И когда преданные стали подходить ближе к этому полю, коровы все повернулись и побежали от них. So Gurudev was surprised because he's used to living in Vrindavan. Гурудев растерялся, потому что он привык жить во Вриндаване. In Vrindavan, the cows they come in your house uninvited. Коровы во Вриндаване сами без приглашения ползут в дом, заходят, пытаются к вам прийти. Very friendly. То есть они очень дружелюбные во Вриндаване. Gurudev came back from the morning walk and sat on the asana just to for Ishtagosti. И когда Гурудева вернулся после этой утренней прогулки, он зашел, сел на асану, ну так поговорить немножко с преданными утром. And the tears were coming from his eyes. И вдруг слезы застроились у него из глаз. He said, "Today I saw some cows, and they were afraid of humans." И Гурудева поделился с нами. Он сказал: "Сегодня я видел коров, которые боятся людей." Because the cows have been mistreated. И это означает ли, что люди очень плохо с ними обращаются, видимо, с ними плохо поступали, с этими коровами? Perhaps the calves have been taken away and been killed. А может, телят забрали у этих коров и убили их? And one day their cruel masters may also kill them. И может, жестокие хозяева и этих же коров тоже зарежут позже. And he was crying for the cows. И Гурудева расплакался, ему так было жалко коров. Gopalopi prasiddhati, the Vedas say. Веды говорят. When the cows are pleased, Krishna is pleased. Когда коровы довольны, Кришна доволен. Krishna is Gopal. Что он Гопал? Пастушок. So Gurudev said, the living entities in this world are suffering so much. Гурудева сказал, живые существа в этом мире сильно страдают. Not only the cows, but those who are cruel to them will have to undergo so many reactions. Страдают все, потому что сначала страдают коровы, потом те, кто мучают этих коров, будут страдать за эти поступки. So you must. И Гурудева сказал нам, вы обязаны preach everywhere. Проповедовать повсюду. Яри дека тахика Кришна упадеш, амара дья гуру тарае деш. Wherever you go, whomever you meet, you should tell them about Krishna. Гурудева сказал им, куда бы вы ни отправлялись, с кем бы вы ни разговаривали, вы должны рассказывать им о Кришне. And Gurudev was so moved, he was crying. And he said, if you don't help the living entities of this world, then I reject you, you are not my disciple. Гурудева так был растроган в этот момент, эмоционально в таком сильном состоянии, что он сказал, если вы не будете помогать всем этим живым существам, то вы мне не ученики. Я повторяю то же самое слова Гурудева, обращаюсь к вам. You must preach. Вы должны проповедовать. Every week, once, twice, three times, seven times, very good, make a namahata. То есть как угодно, раз в неделю, ну минимум хорошо, 2, 3, 4, лучше всего 7 раз в неделю собрались на намахаты. Invite people to come, give them Mahaprasadam. Или зазывайте в гости людей, кормите Махапрасадам. And Кришна. И кормите их святыми именами, Кришнанамам, Киртанам. So we see that Kripa Sindhu Bhyavachar, the pure Vaishnavas, there Jivaita Dayadrahai, hearts are melting with compassion for all the souls. Because Mamai Vangso Jiva Okay Jiva Bhuta Sanatana, every soul is part and parcel of Krishna. Чистые вайшнавы, они воспринимают каждую душу как частичку неотъемлемую Кришны, и их сердца тают от сострадания к каждой дживе, они хотят помочь всем. You are very kind to me. Вы очень добры ко мне. Because you are inspiring me and making me remember. Вы вдохновляете меня и побуждаете меня вспомнить. My life with Gurudev. Даете мне возможность сейчас вспоминать о моей жизни с Гурудевом. Once we were in Italy, a place called Via Reggio. Однажды мы были в Via Reggio в Италии. Near Pisa. Неподалеку от Пизы. In the morning time, Gurudev went for his morning walk. At the ocean. Однажды Гурудева отправился на утреннюю прогулку в океан. And he was chanting japa at the ocean. И Гурудева на берегу
он гулял и воспевал джапу. In a very gambhir bhav. Он был в очень таком серьезном настроении, в гамбир в это утро. So after his japa walk, he returned and sat on the Vyasasan with a few devotees around. И после джапы он вернулся с океана, зашел, сел на асану, рядом было несколько преданных. He said, today I was walking and chanting the holy names by the ocean. Гурудев сказал, сегодня я воспевал святые имена на берегу океана. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. And a verse came in my heart. И одна шлога, стих, проявился в моем сердце. And I became lost in that. Я затерялся в этом стихе. Ivam bratasva priyanama kirtya jatanu rago druta chitta uschai hasyatta thauro titi rauti gayatto madhava mrityati lokabhaya. It's describing the state of consciousness of the Vaishnava who's come up to the stage of bhav, transcendental emotion, the first ray of the sunlight of Krishna prema. Этот стих описывает состояние сознания Вайшнава, который возвысился до уровня бхавы, первого лучика солнца премы. At that stage, в этом состоянии, evam bratasva priyanama kirtya, some names of Krishna have become very dear to him. И в этом состоянии некоторые имена Кришны становятся, он начинает дорожить некоторыми именами Кришны. О, Радхараман. О, Радхараман. О, Гопинат. О, Гопинат. And when he's chanting these names, his heart starts to melt. И когда он воспевает эти имена, излюбленное своего сердца начинает таять. Чита melts. Чита плавится. Mm-hmm. You are seeing, it looks like what you're seeing is everything is out there. It's out there, but you are seeing the facsimile of the outer world in your own chitta. So when the chitta melts, the world disappears and you begin to see the spiritual world. Сейчас вы смотрите вокруг, и вам кажется, то, что вы видите, это извне находится. На самом деле, все, что вы видите на экране своей читы внутри. То есть вот эту проекцию мира вы видите на экране читы. А когда чита плавится, то все, весь этот мир исчезает. Сатва вишишатма према суянцу самибак ручи без читам масрня. The chitta is melted and overpowered by the waves of Vishuddha Sattva. That is Samvita Ladini Shakti, Krishna's internal potency. Samvita Ladini Shakti, Vishuddha Sattva начинает влиять сильно на читу, чита под силой Вишуддха Саттвы просто не выдерживает и плавится. Этот экран. At that time, the devotee sometimes starts to laugh for no reason. И в таких состояниях преданный может внезапно рассмеяться громко. Sometimes crying, apparently for no reason. Иногда без каких-то внешних причин он начнет рыдать. Sometimes he rolls on the ground. Он может начать кататься in the dust. В пыли на земле. Sometimes he jumps up and begins to dance. Кто может подскочить и начать плясать? And so he, it's as if he's mad. Как будто бы он сумасшедший. Lokapaya, he does not care what anyone thinks. He cannot see them. И он, ему все равно, что думают о нем. Это тоже потому, что он никого и не видит вокруг себя больше. What he's feeling? Why he's behaving the way he's behaving? No one can understand. Even the demigods like Lord Brahma and Shiva cannot understand his behavior. Его состояние, то, что, почему он это делает, то, что он испытывает, непонятно никому, даже Брахме и Шиве, никто не может постичь чистого преданного. Gurudev said, I was there at the ocean and chanting and thinking about the glories of the holy name and the appearance of praying by the power of the holy name. И Гурудева говорил, и вот я воспевал сейчас джапу, и вот размышлял об этом стихе, о том вот этих этапах, крайних этапах проявления премы в сердце преданного. So Gurudev said, at that time I saw something that really touched my heart. И Гурудева сказал, в этот момент я что-то увидел, что растрогало меня. There at the beach. Я заметил там. There was an old dog. Гурудев сказал, на этом пляже я увидел старую собаку. It was a German shepherd dog. Немецкую овчарку. And when he was young, he must have been very healthy and beautiful, but now he was really old.
And he had all skinny and dirty, and mud was stuck around his eyes. Брюдер сказал, очевидно, в молодости, в юности эта собака была очень красивая и мощная, но сейчас он уже был старым, сморщенным, худым, и капельки грязи уже засохшие покрывали его лицо. And when the people were coming, getting out of their cars or walking on the beach, he was running up to them, and then looking, sniffing, and then going back and then sitting by the on the sand by the ocean, very sad and crying. Грудев сказал, каждый раз, когда машина подъезжала к пляжу, кто-то выходил, пес бросался навстречу к этим людям, обнюхивал, присматривался, а потом понуро возвращался обратно и садился на краю песка у океана. So Grudev saw this dog, and he said. Грудев заметил этого пса. Лила Пуршотама said, he said, oh, perhaps this dog is waiting for his master to come. И Грудев сказал Лила Пуршотаму, организатору итальянских фестивалей, возможно, эта собака ждет, когда вернется его хозяин за ним. And that devotee said, oh, I think not. А преданный сказал, да, я не думаю, что the master will not come. Я не думаю, что хозяин вернется за ним. Maybe he was like a guard dog. Может он. And now he's old, then the owner has come and dropped him here and drove away. И Лила Парашютам сказал, Грудев, doesn't need him anymore. Я не думаю, что хозяин вернется за ним, что он ждет, потому что, наверное, он был сторожевым псом, и когда он состарился, просто его сюда привезли, высадили и оставили тут, потому что уже никто кормить его не хочет. Then Gurudev was chanting and he looked at the dog, how sorrowful he was. И Гурудев, там воспевая джаву, он смотрел на эту грустную собаку. What is he thinking? И он думал, о чем думает этот пес? He's probably thinking, when I was young, my master loved me so much. Наверное, он думает, когда я был юным, хозяин любил меня. He used to play with me. Играл со мной. We used to go for walks together. Прогуливался с ней, выводил на прогулку постоянно эту собаку. Sometimes he used to wash me with his own hands. Может, тоже вспоминает, как хозяин собственными руками мыл его. How glorious it was. Думал, какая жизнь была чудесная у нас. But where is he now? Ну где же мой хозяин сейчас? When is he coming back? Когда он вернется за мной? Is he coming now in this car? Может, это он подъезжает в этом автомобиле за мной? Let me look. Сейчас я посмотрю. And with some optimism, he's running there. И с каким-то приливом оптимизма, энтузиазма, пес бежит туда посмотреть, может, это хозяин все-таки? Oh, it's not him. Я понимаю, что это не хозяин. And then he goes back and sits on the sand. Он уходит обратно сидеть и ждать. When will my master come? Когда же хозяин вернется со мной? Sometimes he's looking towards the ocean. Иногда он смотрит просто вдаль в океан. I should die. Думает, лучше умереть уже. Why should I stay alive? Зачем так жить? And he thinks I'll run in the ocean. Думает, лучше забежать туда вглубь океана. But then just another way thinks, but what if my master comes back? А потом он думает, а если все-таки хозяин вернется за мной? And he'll be sad. И он расстроится, если меня нет. And so then he changes his mind and comes back. Собака передумывает, возвращается обратно ждать. So Gurudev said, if a dog can feel like this, если собака способна чувствовать, then why not us? То почему мы не можем так чувствовать? What do you think Rupa Goswami is feeling? Что вы думаете, испытывает Рупа Госвами? Hey, Radhe, Braja Devi, Ke Chalani. Oh,
She's happy when Radhika is happy. She feels sadness when Radhika feels sadness. Rupa Manjali радуется, когда Радике хорошо, когда ей когда Радике радостно, и грустит, когда Радика печалится. She's serving in all ways. Она всячески служит Радике. And Radhika is protecting her spontaneously, lovingly, just like your eyelids naturally, spontaneously protect your eyes. Радика обожает Рупу Манджари, она ее защищает, просто покровительствует ей спонтанно, как века всегда оберегает глаз. Now that Rupa Manjari is here in this world as a sadhak, Rupa Goswami, wandering alone in the forest of Vrindavan. И сейчас эта Рупа Манджари оказалась в этом материальном мире, в Раджа-даме, в облике Рупы Госвами Пада Садака. Will he weep? Он будет рыдать. Hey Radha, hey Praja Devi, oh Radhika, oh Queen of Vrindavan. Он будет звать к Радике, о госпожа Радика, царица Вриндавана. Чалалита, о Лалита Сахи. О Лалита Сахи. Нанда Суна Укута, о Son of Nanda Maharaj, where are you? Сын Нанда Махараджа, где же ты? Shri Govardhana Kalpa Parapatale. Are you in a beautiful kunj? In the lap of Giriraj Govardhan? Может быть, где-то прекрасный кунж у подножия Гирираджа Говардана? Are you on the bank of the Yamuna? In Seva Kunj? А может быть, вы на берегу Ямуны у Сева Кунджи? Гоушанта Витисаравато Браджупуре. In this way, in complete madness, Rupa Goswami, Sanatan Goswami, Jiva Goswami, Raghunathas Goswami, Gopal Bhatta Goswami, Raghunath Bhatta Goswami, wandering throughout Braj, weeping and weeping. When will my master, when will my mistress come? В таком состоянии трансцендентного безумия, всеразрушающего чувства, в состоянии всеразрушающего чувства разлуки наши госвами, Рупа, Санатна, все госвами, они бродят по Браджу, взывая к своей свамине. That cruel master will never come back to that dog. Тот жестокий хозяин, который оставил там собаку, он никогда не вернется за своей собакой. But for the devotee who's doing bhajan, Krishna will come. Don't cry. Но Кришна придет за своим преданным, который рыдает по нему. Krishna is not cruel. Кришна, ты не жестокий. Sadhu hridayam mayam, sadhu nam hridayam tunam. Madanyati na janati, naham te vyoma nagapi. Krishna said, the devotee is my heart. Кришна сам сказал, что преданный — это мое сердце. And I am the heart of my devotee. А я сердце моего преданного, говорит Кришна. My devotees don't know anything except for me. Преданные мои не ведают ничего, кроме меня. And I don't know. Krishna said, I don't know anything. Managapi, not even one grain of salt, nothing. Not an atom. I don't know anything except my devotee. Кришна говорит, а я ничего, вообще ни грамулечки, ничего другого не знаю, кроме своих преданных. Our Rupa Goswami, our Madhavendra Puri, also weeping. Ai Deen Dayad Natahe Madhura Nata Kadava Lokshase Vridyam Twama Loka Kataram Dayata Brahmyati Kim Karom Yaham. Oh Krishna, you have gone to Mathura. Madhavendra Puri говорит, oh Krishna, ты отправился в Мадхуру. My heart is breaking not seeing you. Мое сердце просто разбито вот от этой невозможности увидеть тебя. Oh, my darling beloved, what will I do now? Мой возлюбленный, что мне делать без тебя? This is Radhika's mood. Это состояние Радики, ее настроение. Radhika and all gopis are weeping. Радика рыдает, гопи рыдает по Кришне. Ханата Рамана Пришта Кваси Кваси Махабуджа Дасисте Крипаная Мэй Сакхи Дашая Сантити. We are your dasis, we are your maidservants. Please give us your darshan. Вернись, Кришна, дари нас даршанам, мы твои служанки. And Krishna is sometimes coming to me. Кришна иногда возвращается, приходит к ним. Wiping away their tears. Утирает их слезы. And playing with them. Играет с ними. And some then disappear. И снова скрывается. And they think, oh, it was a dream. Они, им кажется, что это просто им примерещилось. So that cruel master, one day he will die.
И вот этот жестокий сердечный хозяин этой собаки, он умрет. And that dog will also die. Со временем и собака умрет. But Vaishnav will never die and Krishna will never die. Ну, Vaishnav никогда не умирает. And Vaishnav never gives up his Krishna and Krishna never gives up his devotee. Vaishnav никогда не оставляет своего Кришну, Кришна никогда не бросает своего преданного. And Gurudev will never die. И Гурудев никогда не умрет. And those who will never give up the service of Gurudev, Gurudev will always come to them and save them. И он всегда будет приходить на помощь своим верным слугам, своим верным ученикам. And if the disciples feeling separation from his Gurudev, and his heart becomes tadatmik, one with the heart of Gurudev. И если ученик испытывает чувство разлуки со своим гуру, его сердце становится тадатмик, одним целым сердцем Гурудева. Then Yasya prasadhat bhagavat prasado, yasya prasadam nagati kutopi, dhayam stuvam stasya yasya strisandhyam, vande guru sri chanarvind. By the mercy of Gurudev, one attains the mercy of Krishna. По милости Гуру, преданный получает милость Кришны. Викунджа юно рати кари сидай, яя либи юкти рабакшани, татрати дакшад ати баллабхасья, Vande Guru Sri Charanaravindam. And Guru Rupa Sakhi will catch your hand and bring you into the service of Radha and Krishna. Guru Rupa Sakhi, Gurudev, своим вечным духовным обликом служанки Радики, схватит вас за руку и поведет за собой в кунджу Шримати Радхарани. And just as Srila Gurudev was speaking these words, his garland broke. И когда Гурудева говорил эти слова, вдруг его гирлянда разорвалась. And all the flowers, lavender flowers, they began to fall and scatter down as he was weeping. И Гурудева рыдал, и вот эти цветочки лаванды, они стали осыпаться повсюду, полетели во все стороны. He was like a desire tree with the flowers of Bhava Kusham, flowers of Bhava falling and distributing to everyone. Гурудева был как древо желания с этими цветочками, которые достались всем вокруг. This is Sadhu Sangha. Это Садху Санга. By such mercy, a samskar impression comes. Вот благодаря этой милости возникает такое сильное впечатление, такая самскара. That our goal of life is fixed and being blind to everything else, we run after that Vaishnav to Goloka Vrindavan. Появляется вот эта глубокая самскара цели нашего смысла нашего существования. Мы ослепленные ко всему остальному бежим вслед за этим Вайшнавом к своей цели. Krishna Sito Mara, Krishna Niti Mara. Твой. You have the power to give him to me. И ты можешь поделиться им со мной. Ты обладаешь этой силой. Amito Kangal, I am just a beggar. Я просто попрошайка. So I am running behind your lotus feet. Бегу вслед за твоими лотосными стопами. Crying, Krishna, Krishna. Живая, Кришна, Кришна. Сила Гурудева ки. Yeah!